Добрый вечер, уважаемые телезрители. В преддверии Дня образования Республики Саха-Якутия глава Якутии Айсен Сергеевич Николаев по традиции работает на прямой линии в республиканском телевидении, радио и в социальных сетях. В студии НВК Саха работает Олег Марков и Алена Шестакова. Айсен Сергеевич, добрый вечер. Начиная с 19 апреля на прямую линию поступило порядка 850 обращений от жителей со всей республики. Мы принимали их по номеру телефона 8 800 707 43 33, а также в чат-боте в Телеграм. Наш колл-центр принимает вопросы обращения и сегодня во время прямого эфира. Там работает корреспондент Марфирина Алексеева. Күнді сақасырын олақтақтыра елдерханын кәпсәті 2 тылынан барыға бәяғат интегері итыларғытын әриян кәләңет сақалы олы бәтер нучалы береқытын сөп телефон нөмірі экранға көстен тұрар. Айсен Сергеевич, мы проводим прямую линию по традиции перед Днем Республики. 102 года назад была образована Якутская автономная Советская Социалистическая Республика. 32 года назад была принята новая Конституция, которая определила Якутию в статусе республики в составе Российской Федерации. Ну, якутяне, они всегда гордились и гордятся отцами-основателями. А что для вас значит этот праздник? Добрый вечер, дорогие друзья. Бастатан туран Букаваргатын Каленигер Республика Выкуюнен Титикстими Харделивин. Поздравляю всех с нашим национальным государственным праздником, с наступающим Днем Республики. Конечно же, это главный праздник нашей республики. В 2022 году была создана якутская автономия, и мы воздаем дань должного отцам-основателям нашей республики, Максиму Кировичу Амосову, Платону Алексеевичу Аюнскому, Исидору Никифоровичу Барахову, их сподвижникам, которые, основав тогда якутскую автономию, позволили нашей республике, ее народу получить возможность развития, получить возможность быть образованными людьми, быть культурными людьми, развивать свою территорию в составе великой страны. И вы знаете, как бы ни было, что бы ни было, какой бы у нас сейчас общественный строй не был, мы всегда должны помнить о подвиге этих людей, которые в достаточно молодом возрасте, 20-30 лет, смогли добиться автономии для нашей огромной территории, для нашей Якутии. И, конечно же, мы помним уже и отцов-основателей новой Якутии. В первую очередь, конечно же, нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева, который стоял во главе руля нашей республики. Этот год, первый год, когда мы встречаем День Республики без Михаила Ефимовича Николаева. Но память о нем, о его сподвижниках, многие из которых сегодня, слава Богу, вместе с нами, конечно же, тоже должна быть вместе с нами. Мы должны беречь то наследие, которое они нам оставили, которое нам передали из рук в руки, и развивать нашу родную Якутию в составе Великой России, чтобы она была тем субъектом России, которым будет гордиться вся наша страна. Спасибо. На выборах президента России жители Якутии оказали убедительную поддержку действующему главе государства. По результатам выборов президента Российской Федерации в Республике Саха-Якутия уверенную победу одержал Владимир Владимирович Путин, набрав исторически рекордный показатель 87,79% голосов избирателей. Многонациональный народ Якутии строит будущее вместе с нашим лидером, нашей великой державой. Голосование прошло при высокой явке. Давайте посмотрим, как это было. Якутия вместе со всей страной продемонстрировала высокий уровень гражданской активности и сплоченности на выборах президента России. По проценту голосов, отданных за Владимира Путина, достигнут исторический максимум. На участках повсеместно царило всеобщее воодушевление. Я гражданин своей страны, хочу стабильности, справедливости. Я за развитие России хочу проголосовать. Я за стабильность. Выборы прошли без нарушений. Была обеспечена реализация избирательных прав всех жителей. Был учтен голос каждого якутянина, принявшего участие в выборах. Мы сегодня не только президента выбираем. Мы сегодня выбираем, как нам жить, как нам строить отношения со своей страной, с руководителями страны, регионов, неважно. Главное, что появилось доверие у людей. Свое мнение о том, почему в Якутии столь высокий уровень поддержки президенту, высказала политолог, кандидат исторических наук, доцент Северо-Восточного федерального университета Ольга Парфенова.
Была очень хорошо организована сама инфраструктура выборов. Проект «Информ УИК» отрабатывал полностью, да, это и информационное сопровождение, это и создание удобства для избирателей, это и выезд для тех избирателей, которые маломобильны, высокая степень такого эмоционального подъема. По словам эксперта, большой эффект дала рабочая встреча президента с главой Якутии, на которой жители увидели: Владимир Путин не только хорошо разбирается в региональной повестке, но еще и искренне заинтересован в том, чтобы предложения республиканской власти, проблемные вопросы были положительно решены. Несмотря на особенности республики, трудность доступа избирательных участков, до которых можно добраться только на вертолетах, оленеводов, кочующих в тундре, вахтовых поселков, расположенных в труднодоступных местностях, было сделано все для того, чтобы избиратели смогли принять участие в голосовании на важнейших выборах, определяющих будущее страны. Якутия сделала свой выбор в поддержку президента Российской Федерации и курса на устойчивое развитие республики и страны. Айсен Сергеевич, как уже сказали, практически 88% исторически рекордный показатель. Как вы думаете, в чем секрет активности граждан и практически монолитного выбора президента страны? Я считаю, что это результат той огромной работы, которую в течение многих лет делает наш президент. Делает ее во имя России, развивая ее, укрепляя ее. И россияне это чувствуют, мы это все видим, мы это чувствуем от мала до велика, от простых рабочих до руководителей. И, конечно же, наша Якутия, которая за последние годы развивается на самом деле невиданными темпами, конечно же, вот поддержку президента ощущает, наверное, за последние годы как мало кто из других регионов. Посмотрите только, сколько у нас введено объектов, социальных объектов, какие у нас строятся дороги, какие строятся прекрасные, замечательные объекты здравоохранения, культуры, спорта, какими темпами, опять же, которых нет в стране, расселяется сегодня аварийное жилье. Так? Еще раз напомню, 1/6 часть всего расселяемого средств, выделенных на расселение, по всей стране выделено именно на Республику Саха-Якутия. Более того, принимаются и новые решения, которые позволяют нам уверенно смотреть вперед до 30-го года и далее. И, конечно же, вот мы, якутяне, просто показали, что мы люди, которые за добром отвечают добром. Так? И вот эта всенародная поддержка, причем она была оказана во всех наших районах. Там у нас разрыв между районами крайне такой небольшой, да, от 85 до 95%. При высокой явке много за 71%. Так? Говорит о том, что на самом деле это выражение мнения всего многонационального народа Якутии и в целом всей нашей страны. Вот. И это как раз в том числе и ответ, наверное, на попытки недружественных стран навязать нам свою какую-то идеологию, какие-то свои ценности. Мы, россияне, всегда жили своим умом, так, и мы ничуть не хуже, чем другие люди в других странах, так, можем своей страной управлять. Вот, и мы показали, что мы своему общенациональному лидеру доверяем, чтобы он вел нашу страну вперед к новым победам. Айсен Сергеевич, вчера вы сообщили о присвоении высокого звания Героя России работнику Дачнинского ГОКа Николаю Евдокимову. Он стал уже 7-м жителем Якутии, обладателем высшего звания. Якутян не оставила равнодушными и недавняя новость о подвиге уроженца села Туракюль Татинского улуса Радимира Максимова, который отбил штурм противника и лично уничтожил 27 боевиков. Будет в Якутии 8-й Герой России? Я, знаете, искренне горжусь и всеми нашими героями России, якутянами, и всеми якутянами, которые сегодня исполняют свой воинский долг на полях специальной военной операции, и всеми нашими россиянами, которые, вот еще раз говорю, с оружием в руках сегодня защищают нашу страну. Я неоднократно бывал и бываю в зоне специальной военной операции, встречаюсь и с бойцами, и с офицерами, высшим командным составом. И, конечно же, изнутри прекрасно понимаю, какую, знаете, огромную работу делают наши ребята там. Они на самом деле защищают не только нашу страну, они по большому счету защищают вообще в целом человечество от чумы фашизма. Многие, к сожалению, вот еще есть люди, которые не очень хорошо понимают,
что мы там на самом деле воюем с фашизмом. Я видел, что творят там эти нелюди, что они делают, так, и какие у них планы. Это, в принципе, всем тоже понятно. Цель у них одна. Нашей страны быть не должно. Они хотят нашу страну просто-напросто уничтожить. И вот наши ребята сегодня воюют мужественно. Как сказал наш президент, вот при крайней моей встрече с ним по видеоконференц-связи, ребята наши воюют круто, так, героически. И герои наши, и те, кто получает другие награды, и те, кто, может быть, не получил награды, да, но они честно, мужественно выполняют самую главную, наверное, мужскую работу, которая есть на свете, они защищают свою родину. Вот. И я уверен, что у нас будут и новые герои, и новые победы. А самое главное, чтобы вот мы все желаем, чтобы наши ребята быстрее с победой вернулись живые, здоровые домой. Вот это главная наша, наверное, задача. Вот. Помочь им сделать все, чтобы они чувствовали себя там уверенно, что здесь о семьях их позаботятся. Ну и, конечно, Якутия, как один из таких важнейших экономических регионов нашей страны сегодня, это тоже факт, мы должны стать таким, знаете, крепким экономическим тылом нашего государства. Потому что победа куется не только на полях сражений, она куется и здесь, в тылу. Айсен Сергеевич, наш военный корреспондент Николай Бестинов уже в 5-й раз находится в зоне специальной военной операции. Он записал видео с бойцами-якутянами. Давайте посмотрим. Уважаемый глава республики Айсен Сергеевич, дорогие жители, благодарим вас за подарки. Вот на днях получили личные посылки от родных. Мы, воины-якутяне, благодарим вас во всей души и поздравляем с предстоящим праздником, с Днем Республики Саха-Якутия. Вместе мы всех одолеем, победа будет за нами. В родной Якутии урой! Айхал! Урой! Айхал! Урой! Айхал! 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 Айсен Сергеевич, Якутия выстроила систему снабжения наших бойцов на фронте, и это важно, потому что от оснащения военнослужащих зависит их безопасность. На сегодняшний день, Айсен Сергеевич, что в приоритете в части поставок от Якутии в передовую? Знаете, вот та система, которую мы выстроили еще вот в конце 2022 года, начали выстраивать, она показала свою эффективность. И вот создание единого координационного центра республики во главе с нашим постоянным представительством в Москве и таким штабной работой во главе с нашим поспредом Андреем Санdomировичем Федотовым, она показала хороший результат. Но, честно скажу, что вот, бывая там, встречаясь со многими ребятами из других регионов, вижу, что, наверное, наша система вот, помощи военнослужащим из Якутии, она одна из самых лучших. Появление опорных пунктов на новых территориях, появление опорного крупного пункта сейчас в Ростове, оно позволяет нам достаточно на такой системной основе уже во взаимодействии с воинскими частями, с их руководством направлять ту продукцию, которая в первую очередь нужна военным. Конечно, мы не можем заменить Министерство обороны по ряду направлений, это и мы не должны делать, но вот поставка наших, например, квадроциклов, снегоболотоходов «Сокол», так, поставка тех или иных модификаций дронов, в первую очередь FPV-дронов якутского производства, различные продукции такого характера, как тепловизоры, например, так, определенные, она серьезно помогает нашим ребятам. И не только нашим, мы в целом воинским частям помогаем, и с Дальнего Востока, и других частей. И отзывы очень положительные. Вот, в частности, например, вот буквально сегодня мы по ВКС проводили правительственную комиссию по развитию Дальнего Востока, и Юрий Петрович Трутнев еще раз обратил внимание как раз на то, чтобы те производства в субъектах Дальнего Востока, которые сейчас уже показали себя с самой хорошей стороны, должны и дальше получать заказы, в том числе и за счет федерального бюджета, для того, чтобы эта помощь не прерывалась, а наоборот усиливалась. И в пример привел в том числе вот как раз наши квадроциклы «Сокол». Вот, поэтому эту работу мы будем продолжать. Я здесь не буду рассказывать, там, сколько тысяч и сколько сотен там,
того или иного вида продукции мы поставили. Поверьте мне, это большие цифры, так, одни из самых таких тоже, наверное, серьезных по стране, но эта работа будет и дальше продолжаться. Но ведь единый координационный центр у нас не только занимается вот вопросами поставки того или иного оборудования для военных, они очень серьезную работу проводят по госпиталям. Я бы здесь хотел искренние слова благодарности сказать тем нашим друзьям, коллегам, которые работают сегодня в госпиталях. Конечно же, Вере Душкевич, которая вот в ростовском госпитале огромную работу провела и целую такую систему, опять же, нахождения раненых бойцов из Якутии выстроила. И реально многие ребята мне со слезами на глазах рассказывали, как после тяжелых ранений пришли в себя, и первое, что они увидели, что вот рядом с ними сидят их землячки, так, и помогают им. Многие врачи наши приезжают и работают там на госпиталях, оказывая помощь раненым солдатам, офицерам. Мы также создали сегодня систему реабилитации, и наш санаторий Бесчегда тоже уже достаточно большое количество наших военнослужащих, членов их семей уже принял, и эта работа будет и дальше продолжена. У нас есть также новые подходы, связанные вот с дальнейшим развитием тех или иных видов помощи, и единый координационный центр эти задачи все выполняет. И хотел бы, пользуясь случаем, также поблагодарить тех наших якутян, которые за это время уже несколько лет, можно уже сказать так, отработали в едином координационном центре, в опорных пунктах. Они тоже рискуют своей жизнью, попадают и под обстрелы, но при этом они всегда оказывают помощь нашим военнослужащим, доставляют им посылки, в том числе из дома, которые отправляет, которые республика отправляет. Вот сейчас они как раз несколько тысяч посылок республика отправила ребятам как раз гостинцев на 9 мая. Так, и вот сейчас уже в эти дни эти посылки доставляются на передовую. Поэтому, вы знаете, мы все едины, и уверен, что якутяне сделают свой вот такой серьезнейший вклад, в том числе вот через работу нашего единого координационного центра, через оказание помощи нашим военнослужащим, в целом нашей российской армии, для того, чтобы победа к нам пришла как можно быстрее. Ну что ж, 7 дней работали каналы сбора вопросов от жителей республики на прямую линию. Это колл-центр и чат-бот. В настоящее время поступило более 900 обращений. Сбор вопросов продолжается и во время прямого эфира. По информации Центра управления регионами Якутии мы видим, что в настоящее время больше всего жителей волнуют темы транспортной сферы, автодорог. Сюда относятся вопросы их строительства и ремонта плохих участков, вопросы по субсидированным авиабилетам, работе переправ. Также есть вопросы строительства мостовых переходов, и это не только Ленский мост. На втором месте строительство жилья, переселение из аварийного фонда, вопросы по ипотечным и другим льготным программам на улучшение жилищных условий. Следующая тема – это социальная поддержка льготных категорий. К ним относятся вопросы поддержки многодетных семей, условия получения тех или иных мер помощи, адресные вопросы социальной помощи. На четвертом месте жители ставят вопросы благоустройства и повышения комфорта городов и сел. Чаще всего спрашивают про улучшение городской среды, общественные пространства и дворовые территории. Ну и замыкает нашу пятерку тема улучшения инфраструктуры для жизни. Сюда относятся вопросы газификации сел и городов, работе жилищно-коммунального сектора и вопросы электроэнергетики. А если смотреть, Арсений Сергеевич, на географию, откуда поступают звонки, то можно сегодня с уверенностью сказать, что звонки поступили абсолютно от всех районов нашей республики. Также сейчас поступают звонки от отдаленных поселков. Ну, конечно же, здесь лидирует у нас город Якутск, крупные районы и города. Арсений Сергеевич, совпадает ли этот рейтинг с вашими ожиданиями? Вы знаете, это показатель того, вот эти вопросы, география, что реально беспокоит людей. И я же много общаюсь с людьми в социальных сетях, мне пишут много, обращаются, и напрямую пишут, и в администрацию главы поступают письма в мой адрес. Я с ними достаточно подробно ознакомливаюсь. И, знаете, вот как раз срез, он очень такой четко показывает именно вот сегодняшнее состояние нашего общества, сегодняшние запросы нашего общества. И ведь, заметьте, многие темы, которые еще пару лет назад, наверное, года 3 назад тоже у нас здесь были, они сейчас исчезли. Вот, например, вопрос здравоохранения.
важнейшие, тяжелейшие вопросы. И я помню, вот 18-й год, 19-й год, когда мы с вами здесь встречались, вот как раз масса вопросов была по данному направлению. По образованию всегда было много вопросов. Вот. Сейчас их уже гораздо меньше. Вот. Я не говорю, что там все сейчас стало идеально, но видно, что вот мы в том числе через национальные проекты нашего президента, через наши государственные программы добились здесь четкого, явного прогресса. Ну а то, что сейчас во главу угла люди ставят вопросы транспортные, вопросы состояния дорог, улиц, авиационной доступности, это тоже абсолютно правильно, потому что люди ездят, люди хотят перемещаться комфортно. Ну, сейчас тем более весна, так, к сожалению, далеко не лучший период для наших улиц, для наших дорог. Поэтому вот очень четко видно как раз приоритет нашего населения. Ну и вот то же самое, что вот и по районам, например, те районы, которые активны всегда, они вот сейчас тоже вижу, что много стало обращений. Но радует то, что, знаете, вот раньше у нас всегда с огромным отрывом был город Якутск, и потом шли сельские районы, и вот где-то в конце уже шли, опять же, вопросы из Ленска, из Мирного. Не очень большой интерес у жителей был, во многом из-за того, что они особо не верили властям. Вот сейчас, вот видите, второе место Ленский район, вот, одно из первых там Мирнинский район, вопросы из Нерюнгры. Это говорит о том, что люди не просто жалуются, да, не просто пишут, они пишут, потому что они знают, что их услышат и будут решать их вопросы. И, конечно же, вот и по всем этим районам я даже догадываюсь, какие вопросы примерно есть, потому что мне тоже много обращаются именно из этих районов. Вот буквально вчера был в Мирнинском районе, встречался и с главами Вилюйских улусов, встречался с главой Ленского района. И, конечно же, вот проблем много, так, но эти проблемы решаются. И люди нам верят, и мы все сделаем, чтобы вера этих людей только укреплялась во власть и через как раз решение реальных задач, которые сегодня стоят перед и районами, и перед нашей республикой. Арсен Сергеевич, поступает очень много телефонных звонков. Давайте возьмем первый звонок. К нам поступил звонок из Татнинского района. Добрый вечер, вы в прямом эфире. Алло. Алло, здравствуйте. Здорово, Лорон. Здорово. Мен чөлтөнөрүн, ойнайын надемин бен бес оглоқпун. Он кете кайсылақпут, он дереннек битгөр олорупсыз. Оны допурум анны центр занятости күйметтен турабын. Оннар ахне мастер-класстарга чуппут, ярмарка вакансиясын созжибутум. Оны меха септі бәр үлі суық, бән логист жүріқтақпын детінде. Оны әлбәқ олақтырғы үлі болан беріге туғамет көме бар доден ұйтықпын мағарабын. Туғамет сөбәлі қаттемін әрінебін. Или бәе жыланы арыныға государстваттан туғамет көме бар доден ұйтарығынып. Мақтал болын, вопроғын ең. Вот телезрительница, многодетная мать, стоит сейчас в центре занятости, обучалась, но вот говорит, какую еще помощь может государство сделать именно в части оказания тех или иных мер поддержки, в том числе вот трудоустройства или через соцконтракт. Хочу сказать, что для нас, конечно же, это приоритет. Мы вот первым своим указом, вот как раз только вступив в должность главы республики вторично, 27 сентября прошлого года, я подписал указ о мерах по борьбе с бедностью. И задача стоит в целом по республике бедность сократить в 2 раза. У нас сейчас порядка 15% бедных людей. Мы хотим, чтобы эта цифра стала 7,5. Если получится довести ее до тех параметров, которые сейчас ставит президент, до 7% к 2030 году. При этом, конечно же, для нас главная задача, как и в целом по стране, чтобы мы резко мы должны порядка 3-3,5 раза снизить бедность среди многодетных семей. Вот, потому что, к сожалению, среди многодетных семей бедность она больше. Вот. И, конечно, трудоустройство их для нас приоритет. Мы
всем центрам занятости уже поручения такие даны в рамках исполнения моего указа. Правительство приняло ряд таких решений, которые как раз направлены на трудоустройство людей из многодетных семей. И уверен, что вот в конкретном данном случае тоже будут разбираться. Но и в целом по республике и главам районов, и министерств, и предприятий я, конечно же, очень серьезно даю такое поручение, чтобы в первую очередь мы все-таки по борьбе с бедностью очень серьезно все включались. Я считаю, что в республике Саха-Якутия, активно развивающейся республике с очень большим потенциалом и пока еще не очень большим населением, хотя нас уже миллион, да, мы должны сделать все, чтобы бедных людей не оставалось. И как раз бедность среди многодетных – это то, что мы должны искоренять всеми силами. Уверен, что у нас это получится. И я по данному звонку тоже вопрос на контроль возьму, чтобы телезрительницы обязательно помогли. Арсений Сергеевич, Якутия лидер по темпам экономического роста на Дальнем Востоке России. Какие инвестиционные проекты межрегионального характера, влияющие на развитие всего Дальнего Востока, вы считаете наиболее важными? Вы правы, мы лидеры Дальнего Востока, но и не только, мы вообще одни из лидеров в стране сегодня по темпам роста. Последние годы, постковидные годы, у нас экономика в сопоставимых ценах выросла почти на 24%. По промышленному росту даже сейчас мы за первый квартал, тоже одни из лидеров страны, он у нас в районе 10%. И, конечно же, это все позволило нам добиться невиданных в истории, еще раз говорю, темпов и объемов. Если взять добывающую промышленность, то по алмазам мы всегда были первые в мире, так ими и остаемся, но по золоту мы впервые стали вторыми в стране, по углю впервые стали третьим регионом страны, по нефти и газу вышли на 5-е место. У нас активно развивается и креативной индустрии, где мы тоже и сегодня являемся одним из лидеров страны, что для многих до сих пор удивительно. Так? Конечно же, это все позволяет нам сегодня создавать проекты, которые реально влияют не только на Якутию, на ее развитие, но и на весь Дальний Восток. При этом мы, конечно, делаем упор на развитие тех направлений, которые на сегодняшний день крайне важны для развития Якутии. Я вообще считаю, что для более быстрого, еще динамичного развития Якутии у нас сегодня два ограничивающих фактора. Это транспортная и энергетическая система, которые были созданы для нужд экономики Советского Союза 70-х, 80-х годов. Тогда это все работало, тогда это все было сделано правильно, правильные задачи были поставлены. Но мы уже, еще раз говорю, далеко превзошли результаты Советского Союза по всем направлениям. И, конечно, сегодня мы уже чувствуем дефицит электричества. 3 года назад мы были профицитным в части электроэнергетики. Сегодня у нас уже не хватает электричества для дальнейшего серьезного развития. По транспорту тот же мост через Лену, так, он всегда считался, что он только нужен для развития города Якутска. Город Якутск тогда был не очень большой, и считалось, что еще год потерпите, еще десяток потерпите. Но сегодня все уже видят, что отсутствие здесь мостового перехода мешает уже бурному развитию всего северо-востока страны, не только Якутии. Да и сам якутский президент про это говорил недавно. Уже далеко не маленький город, один из крупнейших городов Сибири, Дальнего Востока. Почти 400 тысяч человек живет здесь. И, конечно же, севера, такой, знаете, северный широтный ход, его некоторые его называют ось от Иркутска до Магадана, автомобильная, она должна быть построена. Потому что в стране, и сейчас как раз это жизнь показывает, в рамках разворота на восток нужны новые выходы на Тихий океан, на Охотское море, на побережье, на восточные побережья. Потому что мы сейчас заперты где-то в портами только от Хабаровска до Владивостока. А нам надо активнее выходить уже и в других точках. И строительство этого пути, оно сегодня становится уже очень важным в целом для развития нашей страны. И уверен, как раз исходя из этого, наш президент активно сейчас поддерживает скорейшее строительство Ленского моста. Что касается энергосистемы, здесь тоже принципиально новые и серьезные решения приняты. Сегодня
строится Новоленская ТЭЦ в Ленском районе, огромная станция на 550 мегаватт. Газ, который будет туда подаваться, он как раз будет подаваться якутскими компаниями, Алросагазом, Сахатраснефтегазом в будущем. Вот. И все решения уже приняты. Вчера вот мы после хозяйственного актива Алроса провели отдельное совещание уже с руководством Минтрао, которое в Якутию прилетело, как раз обсуждать уже не вопросы там, когда начнем стройку, да, а уже каким образом стройку вести. Стройка уже практически началась, стройплощадка выделена, уже работа проводится. И задачи стоят, чтобы до конца 2028 года эта огромнейшая станция электрическая была построена. В Нерюнгри будет модернизироваться Нерюнгринская ГРЭС. Мы, опять же, уже получили поручение президента, чтобы при этом было учтено наше пожелание, и Нерюнгринская ГРЭС, мощность которой будет увеличена в 2 раза, она потребляла уже не уголь, а газовое топливо. Потому что я считаю, что газ, который идет по Силе из Сибири, он, конечно, должен в первую очередь, в том числе и служить интересам регионов, через которые этот газопровод проходит, служить внутреннему спросу, служить развитию тех или иных территорий. И мы надеемся, что это решение президента будет выполнено. Вот. В любом случае, вот увеличение мощности этой станции, ее полностью реконструкция в 2 раза, оно, конечно, позволит и восточному полигону железных дорог, и целым Южной Якутии, конечно, развиваться более быстрыми темпами. Огромный проект – это Кючуйский кластер, это строительство атомной станции малой мощности, это развитие глубоководного порта Найба, развитие Тиксинского порта. В целом вот эта территория на границе Булунского, Усьянского районов, конечно же, получает сегодня тоже мощнейшее развитие. Вот. И это один из таких, наверное, наш такой форпост будет по промышленному развитию Якутской Арктики. Мы сегодня в Якутской Арктике пока не имеем крупных промышленных проектов, и это вот будет один из наших таких пионеров, за которым пойдут и другие. Мы многое там делаем в первый раз. Вообще первый раз постсоветской России. Вот строится первая вообще в мире атомная станция наземная малой мощности. Строится впервые тоже у нас вот в Якутии глубоководный порт, будет строиться Найба. Будет осваиваться Кючуйское месторождение, к которому с советских времен подходили так различные компании, но так серьезного развития проект не получил. Вот. И уверен, что это, конечно же, позволит наконец-то нашей Якутской Арктике задышать свободнее, уже выйти на... Если мы сейчас уже стабилизировали ситуацию и жизнь там начала немножко улучшаться, то еще более быстрыми темпами жизнь наших северян, жителей Арктики мы сможем улучшить через развитие вот таких серьезных промышленных проектов. Вообще по нашим проектам можно рассказывать очень долго. Так? Я думаю, что в течение прямого эфира к тем или иным проектам я буду возвращаться, про некоторые по новой буду рассказывать. Так? Потому что реально сегодня Якутия – это то место, где мы нашими руками якутян реализуем при поддержке нашей страны проекты реально мирового уровня. Арсений Сергеевич, еще один телефонный звонок на линии. Добрый вечер, вы в эфире. Алло, здравствуйте, Арсений Сергеевич. Здравствуйте. Меня зовут Иванов Егор, я звоню из города Якутска. Я проживаю Красильникова 4/1. У нас проблемы с талыми водами. В двор и площадку детскую все затопило. Нам сложно добираться до дома, и детям негде играть. Я прошу, помогите, пожалуйста, в решении этого вопроса. Спасибо. Спасибо, Егор. Ну, да, я видел вот массив вопросов, которые поступили при подготовке передачи. Там, конечно, большое количество вопросов, связанных с как раз вот откачкой талых вод из дворов, с улиц, в том числе города Якутска. Хочу отметить, что их гораздо меньше, чем в прошлом году. Вот это точно. И погода помогла здесь. Ну и, конечно, я считаю, что власти города после прошлого года приняли правильные решения, увеличили и финансирование, правильно выстроили работу с самого начала сезона, так и в результате этого все-таки ситуация гораздо лучше, чем в прошлом году. При этом моменты случаются, это тоже жизнь, так, и уверен, что
Евгений Николаевич Григорьев, глава города, примет меры оперативные, в том числе и по Красильниково. Мы сегодня буквально только с ним как раз обсуждали некоторые вопросы по городскому хозяйству. Уверен, что и вот по Красильниково, да и по другим улицам в ближайшее время уже все должно быть нормально. Арсений Сергеевич, ну, звонки на линию поступают бесперерывно. Мы готовы принять еще один. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Вы в прямом эфире. Здравствуйте. Меня зовут Попова Кира. Арсений Сергеевич, я этим летом хочу работать. Где у нас в Якутске можно работать с 9 класса? Спасибо, Кира, за вопрос. Во-первых, хочу поблагодарить за то, что вот уже в таком возрасте вы осознанно хотите работать, хотите помогать семье, себе, зарабатывать. Мы в этом году как раз запустили пилотный проект «Моя первая профессия» по 3 направлениям в 3 районах. Это сельское хозяйство, это индивидуальные предприниматели и креативная индустрия. Вот по городу Якутску креативная индустрия, Мегано-Кангаласский улус – это индивидуальные предприниматели, и по горному району это как раз личные подсобные хозяйства, сельское хозяйство. Там будут выделяться, ну, мы выделили гранты, софинансирование от нас будет 1/2 минимальная оплата труда, все, ну, это почти 20 000 рублей, так, будет. И уверен, что вот как раз через центры занятости вы можете сейчас обращаться, трудоустраиваться. В целом, я считаю, что здесь мы, конечно, наших ребят, детей должны поддерживать. Вы знаете, вот у меня дочка, так, она реально хочет стать тренером, так, тренером по танцам. И она находит возможность, вот сюда на каникулы приезжает, она же в Москве же тренируется все время, так, приезжает и тренирует детей. Вот, накапливает опыт, так, и мне недавно вот мои знакомые говорят: слушай, а у тебя дочка что, уже школу закончила? Я говорю: а с чего вы взяли? Она еще школу нет. Она говорит: наши дети ходят, тренируются, и они не смотрят как на уже такого взрослого человека, она там с ними работает и так далее. И, ну, не могу сказать, что я очень рад, что она вот выбрала такую стезю, так, но с другой стороны, то, что у нее получается уже сейчас уже какие-то такие взрослые, знаете, получать компетенции именно в том виде спорта, которым она занимается, и уже в тренерской работе, это меня радует. Это значит, что человек, ну, вырабатывает замечательные, хорошие качества, которые во взрослой жизни обязательно пригодятся. Поэтому не надо бояться, что дети уже в таком юном достаточно возрасте хотят работать, надо их, наоборот, поддерживать и помогать. Арсений Сергеевич, кроме телефонных звонков, у нас есть видео-вопросы, их несколько штук. Давайте посмотрим первый, и вопрос из Сунтарского района. Арсений Сергеевич, bu Сунтартан, Федоров Александр Тильдин, ынак субсидиятын тематыгар, bu kelin kemne ahara koyutan tühere bulurlar, bir şalarka, zapças, bu kaytırını ılıqtaq bütün bu köyün bak olurut, o kaddarı mümkünen berelekten oluşuyor bu vete. Махтал Боллун, Бопрогнегин. Вот очень такой, знаете, серьезный вопрос Александр Федоров из Сунтарского улуса поднял. Вопрос связан с тем, что субсидии по, я так понимаю, по молоку, они в этом году поступили с достаточно большим опозданием. Это факт. Я разбирался, потому что мне люди из районов тоже выходили, звонили, писали. Я начал разбираться, в чем причина. Так, оказалось, что вот в сегодняшних условиях ужесточения бюджетного законодательства и контроля за целевым расходованием средств, мы реально попали в ловушку, которую в свое время из благих побуждений заложили по разным программам поддержки сельского хозяйства. У нас субсидии на молоко устанавливаются через закон Республики Саха-Якутия. Именно через закон. Вот сейчас процедура принятия законов у нас очень ужесточена по сравнению с тем, что было вот еще несколько лет назад.
Это и не только там обязательное общественное обсуждение, это и прохождение через прокуратуру, получение ряда согласований. На двух языках сразу сегодня законы пишутся, так, и должны одновременно обсуждаться. И это вот немножко там день, там 2 дня, там неделя. Так в итоге получается, что через закон это все утверждается только спустя некоторое время. После этого еще должно быть принято решение правительства, которое сегодня тоже достаточно регламентировано, и как оно должно приниматься. И вроде никто сильно там сроки не затянул, все делали в рамках закона, но в результате люди на местах получили деньги поздно. Так, вот. При этом по оленеводству и по табунному коневодству у нас ставки субсидий устанавливаются не через закон, они устанавливаются решением правительства республики. Недавно мы так сделали. Парламент пошел нам навстречу, и вот в этой части решение было принято. В результате когда разбирался с этим случаем, по оленеводам посмотрел, думал, что может там тоже такая плохая ситуация. Нет, субсидии люди получили уже в начале февраля. Вот. Месяц для сельского хозяйства, кажется, это городским жителям может показаться, и что месяц, зато там через закон, так далее, так далее. Но месяц играет огромную роль как раз в подготовке к летнему периоду для селян. Так, той же закупка горючего, так, если кто-то занимается, там еще готовит кормовые, так, то для посевной. Так. И вот этот месяц, он играет большую роль. Поэтому я сейчас дал поручение правительству, чтобы все-таки и с парламентом буду разговаривать, чтобы и ставки субсидий по молоку, они утверждались через постановление правительства. Конечно, они будут согласовываться с парламентом, парламентский контроль будет на любой стадии, так, но вместе с тем просто исходя из каких-то соображений, которые, может быть, были актуальны там еще лет 7-10 назад, да, сегодня тормозить доведение средств быстро до конкретных наших сельхозтоваропроизводителей, но я считаю, что это абсолютно неправильно. Поэтому этот вопрос на моем контроле, я сделаю ряд таких поручений для того, чтобы эту проблему мы решили. Есть другой подход, там через закон установить на 3 года вперед субсидии, да, но мы же не знаем, как будут меняться цены, какая будет инфляция. Так, и здесь я думаю, что все-таки надо и парламенту, и правительству доверять друг другу, надо разделить свою ответственность. Так. Закон все равно в бюджете принимается парламентом, ну а вот конкретные ставки должны согласовываться заранее и уже решением правительства оперативно приниматься. Самая наша главная задача, чтобы люди на селе, те, кто наш крупный рогатый скот выращивает, те, кто помогает нашему сельскому хозяйству сохраняться, да, реально финансовую помощь от государства получали быстро. Вот это, я считаю, важнейшая задача. Александр Сергеевич, буквально вчера вы вернулись из командировки в Мирнинский район, приняли участие в хозактиве компании «Алроса», проверили, как реализуется ваш указ о развитии района. Расскажите подробности и какие решения приняты. Вчера я принял участие в очередном хозяйственном активе компании «Алроса», главной компании нашей республики, фундаменту нашей экономики. Вы знаете, что последние 3 года «Алроса» подвергается беспрецедентным западным санкциям, безумным санкциям порой, да, непонятных для всех участников рынка. Но при этом мы держимся. Компания выполняет все свои обязательства. Более того, в 2023 году, мы как раз подытожили вчера все наши результаты, отчисления бюджета республики были рекордными. У нас бюджеты республики и районов поступило свыше 90 миллиардов рублей общей сложности. Так, по разным направлениям. И, конечно же, это позволило нам 23 год и нам, и районам, на территории которых компания работает, акционерам компании «Алмазным улусом» достаточно позитивно в 2023 году результаты иметь. У нас 22% доходов консолидированного бюджета республики прошлого года – это средства, поступившие от группы компании «Алроса». Я поблагодарил коллектив компании за отличную работу в прошлом году. Конечно же, при этом есть и вызовы, которые перед компанией стоят. И это не только санкции западных стран.
Дело в том, что сейчас компания пришла к тому периоду, когда нам надо принимать ряд серьезнейших инвестиционных решений, которые позволят компании смотреть вперед еще на несколько десятков лет. Вот предыдущие такие решения были приняты, знаете, это в середине нулевых годов, начали воплощаться с 2008 года, стройки пошли, и вот как раз и освоение и появление ряда рудников, освоение новых месторождений, таких как Верхнемунское, это в рамках тех решений, которые тогда были приняты. Сейчас из новых решений пока принято только решение по Мир глубокий, по строительству рудника, и стройка уже реально в этом году, ну, она уже стартовала, в этом году мы надеемся уже госэкспертиза окончательно подтвердит правильность тех предложений, которые проектанты дали, и стройка уже более быстрыми темпами пойдет. Но нам надо решать и по руднику на Юбилейной, это Вайхал, нам надо запускать ряд проектов по тем трубкам, которые ранее считались малорентабельными, но в сегодняшних условиях их надо уже разрабатывать. И, конечно, нам надо усиливать и геологоразведку для того, чтобы ресурсная база нашей компании, она пополнялась, и мы могли дальше уже, еще раз говорю, на многие десятилетия смотреть вперед. И вот вчера как раз про это был очень такой честный, прямой разговор. Было много вопросов от работников компании. И не только там о производстве, но и о социальной жизни, о жизни района. Конечно же, были вопросы по как раз и качеству дорог, в том числе по дороге Мухтуя, о социальным объектам, по здравоохранению. Вижу, что руководство компании, Павел Алексеевич Мариничев, очень, так знаете, внимательно, тщательно все эти вопросы изучает и старается максимально сделать как можно больше для поддержки и коллектива, и для поддержки районов, на территории которых они работают, и в целом для поддержки республики. Ну и, конечно же, еще раз говорю, компания, те задачи, которые поставлены руководством страны, тоже на сегодняшний день все выполняет, и мы уверенно будем и дальше все делать, чтобы Алроса также уверенно оставалась лидером мировой алмазодобычи. Айсен Сергеевич, у нас есть прямое видеоподключение. Наш корреспондент Иван сейчас находится в Амгинском районе. Иван, добрый вечер. Вы в эфире. Ütükehenen Aysen Sergeyevich, ütükehenen kündük örçüleri bihege bilgin ammaluhun amma selenetiger kelen turabut. Bugün uluz Jono Ildarxantan kekeytiklerin bireri bugün kihe ayıcetiger muhnularıca onu istihayın. Aha bahalsta beğen bilhinler kim dengini akın sol. Ütükehenen bulaqtun dıktavullah Aysen Sergeyevich. Min atım Puhaf Nikolay den. Амматағы Федот Потапов-атынан Нұрой тайынтын жетігер үлелейбін. Де Николай вопрос күністебіт. Беге жа аммалар бары тыын үйітік бұт болар беға от бұп бұруғағар. Ол күрді беға күхінің болуын, хайының болуын, тығылардақ түстінде опыт барыта беға хүрді қалбақ мәхеттері өскетер. Ол күрді бұл хайын болар тұрар олон қобы тығығар білімітігер де болуын, күхінің әме хүрді қалбақ үддік тахымнақ тәрәхінер болылар ма бұтыр. Онна жа миске барын бейгітіне жа опыт әлбақ күхалғаға түйерер. Хәпанан бұл просып болағына амма бұт ұлығығар опыт тұруға қахан тұпсуға ден ейтік тақпыт. Мақтал болуын, үті өкехінен амма үті маны жоны әргеті. Бастана тұран бұқаварықтар мақтал, бұл бұйыл республика бит онуққа хығаны ғытарығыт, улахан үләні ғытарғыт еген. Оны бұдық түмсүлі ақтық, дөсі дағанын, тон амма херен хайында тұрғыты бағарым. Дорогие друзья, вот вопрос, который прозвучал от амгинцев, он связан не только и не сколько с СЭХом Олонхо, который пройдет в этом году на амгинской земле. Уверен, что он пройдет благодаря как раз хозяевам на самом высоком уровне, так же, как у нас всегда проходит замечательно и в других районах СЭХи Олонхо. Вопрос на самом деле очень серьезный, он связан с энергетикой Амгинского улуса. К сожалению, линии электропередач не были рассчитаны на такое бурное, опять же, развитие, появление новых социальных объектов, которые сегодня уже видны на Амгинской земле. И в последнее время достаточно часто уже повторяются и аварии, и вот
люди высказывают опасения, что, не дай бог, во время там ветер подует там, или что-то случится, и нагрузки вырастут, и электричества не станет. Так? Сегодня какие решения приняты? Мы с энергетиком эти вопросы достаточно серьезно обсуждали. Вообще в целом в рамках повышения надежности энергосистем Якутии. Мы все, к сожалению, помним совсем недавно, какие были у нас серьезные аварии, в том числе и зимний период, которые ставили под угрозу функционирование систем и водоснабжения, теплоснабжения и в городах, и в поселках, в селах. И вот как раз по АМГе принято решение, что сейчас будет уже энергетики начали работу по двухкратному увеличению сечений по тем проводам, которые у них есть по линии электропередач от Сульгачи до АМГи, для того, чтобы мощности достаточно серьезно повысить. Вот серьезно, если я на память точно не могу чуть-чуть ошибиться, но вот если сегодня потребление как раз Амгинского района где-то порядка 8 мегаватт, то вот это увеличение, оно даст возможность уже там через год до 13-14 мегаватт уже потребление увеличить, только за счет увеличения сечения. Вот. Уверен, что уже в этом году 18 километров от Сульгачи уже делается. Уверен, что уже к Исэхо-Олонхо жители Амги это на себе почувствуют. Ну и, конечно, раз мы как раз коснулись Амгинского УСа, не могу сказать и о дороге, так, потому что дорога у нас республиканская на Амгу, она тоже в таком, мягко скажем, не самом лучшем состоянии. Было нами принято решение ее начать уже закатывать в асфальт. В этом году 17 километров будет сделано уже в асфальтном исполнении. В следующем году порядка 15 километров тоже в асфальт. В этом году на это выделено уже 830 миллионов рублей. В следующем году сумма увеличится, там ряд новых искусственных сооружений надо будет делать, порядка 1 100 миллионов рублей. Вот. Ну и наша задача где-то до 2028 года все-таки всю дорогу Амга уже полностью асфальтобетонно сделать. Вот. Такая тоже непростая задача перед нашими дорожниками стоит. Уверен, что и правительство, и Министерство транспорта, дорожники республики эту задачу, как и те задачи, которые стоят у них и по другим региональным дорогам, они ее достойно выполнят. Ну что ж, продолжают поступать обращения от зрителей. Хочу зачитать вопросы с чат-бота. На месте Ленского моста в начале марта делали отсыпку. Видно, что просеку сделали, линию электропередач, но работы пока приостановили. Это как-то с подготовкой к паводку связано, и когда начнется строительство? По Ленскому мосту, еще раз говорю, принципиальное решение президентом принято. Мы должны уже в 2028 году мост вводить. Крайне напряженный график работ нам предстоит. Объемы колоссальные тех работ, которые нам предстоят. Уверен, что совместно с правительством страны мы все-таки оптимальную схему финансирования найдем. На сегодняшний день единственный вопрос, по которому у нас есть разногласия, я об этом открыто говорю, это сколько кто должен финансировать. Республика Саха стоит на позиции, что 50 на 50. Вот, мы должны финансировать, а правительство считает, Россия, что давайте 33% федеральный бюджет, 33% республики и 33% частный инвестор. Но понятно, что так как у нас все-таки мост, он не такой, как в центральной части страны, где за день там тысячи, десятки тысяч машин могут проходить, и даже за счет введения платности мы мост быстро окупать не будем, то в любом случае эти затраты в той или иной степени лягут или на жителей республики, или в целом на республиканский бюджет. Да? То есть получится, что 33 федеральные, 66 республиканские. Вот. Здесь мы обязательно найдем решение. Вот, без никаких там здесь ситуацию драматизировать не надо. Главное то, что и правительство России подтверждает, и мы подтверждаем, есть решение президента о том, что мост должен быть построен. Вот. Тут никаких сомнений быть не может. Технологически, конечно, мы в этом году уже должны начать ряд работ, связанных с подготовительные работы провести с тем, чтобы уже в следующем году строители уже вышли на русловые работы. Уже на самом русле реки. Там колоссальный тоже объем работ, причем такие, которые в таких условиях, наверное, нигде в мире еще не проводились. Так? Очень серьезная подготовка была проведена, и проектная, и
экспертная. Вот то, о чем говорит телезритель, написал, так, это касается того, что сейчас отсыпка шла под подготовительные площадки, в том числе под вахтовый поселок, под промплощадки. Но сейчас же у нас весна, соответственно, песок уже с карьеров, которые на островах есть, уже брать нельзя. Вот, сейчас идет оформление карьеров уже на, скажем так, на береговой части. Как всегда, это не так быстро, как хотелось бы. В ближайшее время все будет закончено, и работы эти будут продолжены. Критических каких-то влияний в общем, в целом на сроки работы это не проводится. Ну, тем более сейчас там ряд работ идет по вырубке тальника, по подготовке площадок. Там, поверьте, строителям Ленского моста есть чем заниматься в ближайшие годы. Айсен Сергеевич, еще один видеовопрос. Давайте посмотрим. Добрый день, Айсен Сергеевич. Я Загоруйко Александр Александрович. Работаю руководителем проекта Вилюйской геологоразведочной экспедиции акционерной компании «Алроса». Смотрю вашу прямую линию. Вы много рассказали о промышленном развитии и в целом об экономическом развитии Якутии. Я с 1983 года работаю в Якутии и, как говорится, не понаслышке знаю, что геология была всегда основой для промышленного развития республики. И в связи с этим у меня вопрос. Какую роль, какое значение будет иметь геологоразведка, на ваш взгляд, исходя из нынешних реалий, в дальнейшем экономическом развитии Республики Саха? Спасибо. Александр Александрович, спасибо большое. Ну вот как раз вчера на хозактиве «Алроса», где вы тоже наверняка присутствовали, мы в части акционерной компании «Алроса» речь вели по геологии. Ну и я хочу поздравить вас и всех геологов компании с замечательным объектом, который вчера вот Павел Алексеевич Мариничев, генеральный директор, и я открывали. Единый центр обработки вот как раз геологических проб, уникальный для алмазной промышленности. Он позволит, конечно же, повысить эффективность работы геологов компании «Алрос». Уверен, это даст нам возможность в ближайшее время сделать серьезные открытия, которые позволят нашей алмазной промышленности наращивать запасы, необходимые для стабильного развития «Алроса» на ближайшие десятилетия. Что касается Якутии, то, конечно, вы здесь абсолютно правы, и я вас здесь поддерживаю полностью, что геологоразведка – это то, что закладывает фундамент будущего развития промышленности Якутии. Что бы ни говорили, но то, что добыча полезных ископаемых, тех или иных, она будет крайне востребована в мире на многие десятилетия вперед, это факт. И делать вид, что давайте мы там всю эту промышленность остановим, а займемся чем-то другим, это, конечно, было бы, наверное, не очень правильно. Тем более сейчас как бы одни, может быть, полезные ископаемые теряют свою актуальность, зато актуальными становятся уже другие. Вот те же редкоземельные металлы, та же медь, которую сегодня называют уже металлами новой экономики, они сегодня как раз приобретают уже новое значение в целом для экономики и полупроводников, для экономики, которая связана с IT-технологиями. И мы здесь, конечно же, имеем огромные ресурсы. К сожалению, в геологоразведку после развала Советского Союза инвестировалось крайне мало. И у нас в стране в целом, и в Республике Саха-Якутия в частности. В основном геологоразведка шла только за счет крупных компаний-недропользователей, которые работали на тех локальных участках, которые им были выделены в рамках лицензирования. Но надо проводить большие государственные работы для того, чтобы была и большая вот региональная сетка сделана геологическая, потом уже выделены те площади, на которых могут быть перспективные месторождения, ну а потом уже только третьим этапом должны выделяться те или иные месторождения под конкретных недропользователей через аукцион. И вот как раз первый и второй вид работ, которые с одной стороны крайне дорогостоящие, а с другой стороны не дают конкретных результатов, именно для недропользователей должно делать государство. Я в прошлом году встречался с президентом, поставил вопрос по развитию геологии у нас в Якутии. Президентом это решение, постановка задачи была
поддержана, были даны поручения в адрес правительства страны, и на основе них Министерство природных ресурсов в целом создало программу геологоразведки и по Дальнему Востоку, но и сейчас на завершающей стадии программа по геологоразведке по Сибири. Что касается Якутии, вот если эта программа будет реализована, то по Якутии за ближайшие 10 лет со стороны государства должно быть вложено порядка 140 миллиардов рублей в ценах 2023 года. Это как раз со стороны государства. Это не говорится о тех инвестициях, которые за этим придут со стороны уже частных недропользователей, которые, конечно же, будут на порядке больше. Эта работа у нас будет идти. Мы считаем, что по многим направлениям Якутия имеет уникальные возможности выходить на лидерские позиции как раз именно через активную реализацию вот этого серьезнейшего проекта по развитию геологоразведки у нас в Якутии. Уверен, что и у вас, у геологов Алроса, и у других наших недропользователей впереди еще будут большие открытия. Александр Сергеевич, я предлагаю зачитать еще один вопрос из чат-бота. У нас Анабарская гимназия аварийная, но детей хорошо учат. Нам нужны стройки. Обратите внимание на нас. Вот за последние годы мы впервые, наверное, стали вводить серьезнейшие социальные объекты в Арктике. Я считаю, что это одно из главных достижений вообще нашей республики. Потому что многие десятилетия после развала Советского Союза у нас, к сожалению, Арктика только шла вниз, объекты почти не строились, ни жилые дома многоквартирные, ни социальные объекты крупные. Вот только за последние годы вот мы ввели и школы. Вот школа появилась в Чукурдахе, школа появилась в Батагай-Алыта. У нас замечательная больница сейчас появилась в Ханум Омского улуса, так, и это реально прекраснейший объект. Введена поликлиника в Верхоянском районе Батагая относительно недавно. Строится еще ряд объектов в Арктике. Я уж не говорю про то, что вот наконец-то начали строиться и многоквартирные дома в рамках переселения людей из аварийного жилого фонда. Вместе с тем, конечно же, говорить о том, что все у нас там прекрасно, замечательно, точно я не буду. Да? У нас много что еще надо сделать, в том числе и в строительстве новых объектов образования. Я в Анабарском районе достаточно регулярно бываю, встречался там и с людьми, знаю, в каком состоянии у них гимназия. На самом деле детей там учат хорошо, но, к сожалению, здание совсем плохое. Так? Ну и мы же сейчас в последнее время как раз вот таких населенных пунктах, не очень больших, но важных для нас, когда объекты строим образования, стараемся все-таки совместить, чтобы у нас и школа, и детский сад были в одном здании. Если получается, еще и дополнительное образование можно туда добавить. И вот как раз со Скалахи я считаю, что можно сделать такой объект, в котором будет гимназия, там школа, если я не ошибаюсь, 120 детей, так, детский сад где-то на 50 детей, вот, и дополнительное образование. Да, как бы, скажем так, детские технопарки его можно называть. Мы с головой этот проект обсуждали, и Эдуард Платонов, он предложил софинансирование. Анабарский район как раз тот район, где он является акционером компании «Алроса», хорошо ему помогает и поддерживают, дивиденды есть, поэтому, в принципе, он готов серьезное софинансирование сделать. Я думаю, что, наверное, мы это решение примем, тем более в списке вот строительства, который у нас по Республике Единой, я этот список постоянно смотрю, так сверяюсь, вот эта школа стоит под номером 2. Так, то есть мы так и так должны ее строить, но вот можно было такой красивый проект сделать, упаковать его и начать его стройку. Вот, например, в следующем году с тем, чтобы в достаточно короткие сроки школу-сад вместе с технопарком построить и ввести. Вот. Надеюсь, что это у нас случится. Правительство нас слышит, так, и уверен, что с районом отработают, в инвестпрограмму включится, и такой объект появится. Александр Сергеевич, наш колл-центр активно принимает звонки. Откуда, с каких районов и какие вопросы поступают, расскажет Марферина Алексеева. Марферина, вам слово. Добрый вечер. Ну что ж, наши каналы по приему вопросов
также активно продолжают принимать вопросы. На данный момент по свежей информации поступило более 1100 звонков со всей республики. И хотелось бы отметить, что также на прямой линии в режиме онлайн-связи с нами работают и члены правительства. Они также будут общаться с жителями и отвечать на конкретные вопросы прямо здесь, на прямой линии. Ну что же, что касается по вопросам, то больше всего вопросов поступило с Якутска, с Ленска, Сусялданского, Верхоянского районов. И жителей также по-прежнему очень интересует коммунальное хозяйство, энергетика, обеспечение жильем, транспорт и дороги. Спасибо. Арсений Сергеевич, вопросам повышения качества жизни в Арктике сейчас уделяется повышенное внимание на федеральном уровне. Президент дал поручение о разработке мастер-планов опорных пунктов, в числе которых наша агломерация Тикси-Найба. Что включает в себя мастер-план и какие инвестпроекты освоения Арктики он будет учитывать? Мастер-план – это не только генеральный план вот в том градостроительном понимании, как многие думают. Да? Это план развития экономики, социальной сферы, развития демографии, пространственного развития вот той или иной территории. И, конечно же, вот то, что сегодня благодаря решениям президента 25 дальневосточных городов, в том числе наши якутские Нерюнгри, получили современные мастер-планы, утвержденные практически поручения президента. Для нас это вот огромный шаг вперед и как раз такое, знаете, основа для будущей стратегии вот развития этих городов на многие десятилетия вперед. Не только на период до 30-го года, как многие думают, а это как раз вот та стратегия, благодаря которой мы, развившись до 30-го года, можем смело еще смотреть на десятилетия вперед. То же самое касается арктических территорий. Там, конечно, населенные пункты, они гораздо компактнее, меньше, так, но от этого значение Арктики в целом для страны и вот якутской Арктики для нас, для Республики Саха-Якутия, оно, конечно, никак не уменьшается. Вот. Каждый человек, который живет в Арктике, для нас бесценен. И условия его жизни мы должны улучшать постоянно, делать все, чтобы люди из Арктики не уезжали, а наоборот туда приезжали. И, конечно же, вот агломерация Тикси-Найба, она наиболее сегодня у нас отвечает вот перспективным направлениям развития и российской Арктики, и тем подходам, которые есть у нас в республике. Во-первых, Найба – это то место, где может, и об этом я уже сегодня говорил, возникнуть реально глубоководный порт. Те глубины, которые есть в этой бухте, они позволяют туда заходить самым крупным кораблям, которые сегодня ходят по Северному морскому пути и будут ходить. Так? Это уже очень важно с точки зрения как раз реализации крупных инвестпроектов на арктическом побережье Якутии. Во-вторых, это, конечно же, вопросы повышения безопасности наших границ. И развитие Тикси как опорного пункта, через который будет обеспечиваться безопасность, в том числе и кораблей, которые проходят по Северному морскому пути, сегодня уже решение принято. В том числе и о строительстве там крупного центра Министерства чрезвычайных ситуаций, о развитии аэропорта, о развитии порта Тикси. Вот. Конечно же, это повлечет за собой уже развитие в целом, возрождение Тикси, развитие активной Найбы. Те, кто делает этот проект мастер-плана по заданию Дом РФ, Государственной корпорации Российской Федерации, они уже приезжали туда, и я недавно вот в Москве с ними встречался, они докладывали мне те проблемы, которые они видят по Тикси, те вопросы, которые есть у жителей Найбы. Были они очень удивлены тем, что из Найбы никто не хочет уезжать. Вот я сказал, ну вы понимаете, что это люди, которые там жили веками, так? И это их родина. Мы никуда не хотим уезжать с своей республики, так? И жители Найбы — это как раз главные патриоты нашей вот, как раз арктической территории. Те, кто живет по побережью, они это практически пограничники, благодаря которым эта огромная территория, она сегодня принадлежит российскому государству. И мы должны их поддерживать и, наоборот, вот, помогать им улучшать жизнь. Вот. И, конечно, их поразил вот оптимизм их, настрой хороший. По Тикси, конечно, проблем больше, потому что там, ну, вы знаете, как Тикси развивался в советское время, какой был жесткий упадок вот, постсоветский период, и вот как сейчас, вот медленно, в том числе с возвращением военных, жизнь там постепенно начинает развиваться.
Поэтому здесь у нас много планов. Так? Ну и, конечно же, мы видим, что связь будет однозначно вот развитие агломерации Тикси-Найба уже со всем развитием арктической зоны, особенности вот, с увязкой к развитию автомобильной дороги Ян. Это вот тоже одна из наших серьезнейших задач в развитии транспортной системы нашей республики, чтобы была у нас дорога Яна от ответвления вот в районе Хандаги в сторону Тополиного и дальше через Тополиное, Барылас, Батагай, Усть-Куйга, Найба. Вот это основные вот такие пункты, которые на этой дороге будут. Вот. Это порядка 1500 километров. Вот. Сейчас уже зимник продленного действия, благодаря недропользователям, в том числе он уже дошел до вот Барыласа в Верхоянском районе, он будет идти дальше. И мы сначала уже хотим, чтобы в 2028 году у нас вот такой круглогодичный, не круглогодичный, а вот зимник продленного действия появился в основном уже на всем протяжении. Ну а дальше уже по мере развития промышленности уверен, что вопрос когда-нибудь станет уже и появление там дороги такой круглогодичной. Вот, поэтому вот именно наличие вот агломерации Тикси-Найба будет служить в том числе вот той точкой, которая позволит этой дороге появиться и начнет работать на полную мощность. Александр Сергеевич, в Якутске идет стройка арктического центра эпоса и искусства. Сообщается, что заканчиваются работы по фасаду и совсем скоро начнутся внутренние отделки. Вот как оцените работы на этом объекте? Объект, конечно, грандиозный. У нас в Якутии, да и не только у нас, на Дальнем Востоке, только в Владивостоке есть более-менее такие проекты сопоставимые, да и в стране в целом таких проектов в культурной сфере, которые сегодня реализуются, не так много. Вот. И это будет не просто театр, не просто филармония в классическом их понимании, это вот, знаете, в одном здании, правда огромном здании, почти 33 с лишним тысяч квадратных метров, будет и филармония, будут два еще зала театральных, которые при определенных условиях еще смогут там соединяться, огромные вот такие общественные пространства, которые тоже могут служить местом для выставок, различных представлений. В общем, это то, что вот реально культурный уровень нашей республики выведет совсем на другие высоты. И это должно стать тем местом, через которое наша якутская культура будет выходить на мировой уровень. Уже сегодня многие выдающиеся, знаете, и вот музыкальные коллективы, многие выдающиеся певцы, многие театры уже выходят на нас с различными предложениями. Они просто хотят выступать на этой сцене, потому что они уже знают, какого уровня сцена строится, какого уровня звук там должен быть. Ну и, конечно же, вот, еще раз говорю, вот то, что с появлением этого центра уровень культуры в республике уже реально сможет резко вырасти у наших молодых артистов, у наших мэтров, у наших улусов появится возможность вот через этот центр уже выходить на сцены уже и российские, и мировые. А с другой стороны, вот как раз и мировые звезды, и российские наши звезды с удовольствием здесь будут выступать. Вот. Мы обязательно сделаем все, чтобы до конца года строительные работы там были уже все завершены. После этого будет большая работа проводиться по наладке оборудования, по подготовке вот как раз тех технологических тонкостей, от которых очень много зависит, в том числе и звук. Да? Но и мы надеемся, что где-то через год уже торжественное открытие арктического центра состоится. Александр Сергеевич, у нас еще один видеовопрос из Алекминского района. Давайте посмотрим. Всем здравствуйте! Мы семья Пушкиных с города Алекминска. Очень рады такому событию. Хотим поблагодарить Айсена Сергеевича за то, что есть такая программа по переселению жилья. Мы своей большой семьей, к сожалению, не все сейчас присутствуют здесь. Муж в отъезде, старший сын на учебе. Это наша маленькая дочка Аделина и средний сын Тимур. Хотели бы еще раз поблагодарить. Мы сейчас
видели свою квартиру. Квартиры очень теплые, светлые, просторные. Но у нас небольшая просьба. Хотелось бы, чтобы как-то облагородили территорию возле дома, подъезд к дому, дороги. Все это подсыпали, потому что будут в этом доме жить семьи с детьми, пенсионеры. А так в целом мы очень довольны. Всем спасибо. Спасибо большое. Всегда очень, знаете, вот рад, волнительно мне вот как раз видеть счастье людей, которые жили в аварийных домах, а сегодня благодаря решениям президента, вот после реализации программы по переселению людей из аварийного жилого фонда переезжают в новые современные дома. Рад разделить эту радость, желаю самого хорошего семье и другим новоселам, и Алекминска, да и других наших районов. А сегодня реально эта программа работает не только здесь в крупных городах, она работает от самых дальних наших арктических сел так, до вот наших крупных городов. Вот. И тысячи, десятки тысяч людей за эти годы получили новое жилье. 40 с лишним тысяч человек уже переехало в новые дома у нас в республике. Еще предстоит много сделать для выполнения и первого этапа, который сегодня реализуется. Ну и дальше тоже ставится задача. Сегодня по поручению президента правительства Российской Федерации готовят новые этапы программы. Конечно, мы все понимаем, что сегодня время тяжелое, непростое. И понимаем, какие сложности испытывает и федеральный бюджет, но при этом вот по решению президента программа будет продолжена. Уверен, что Якутия тоже, конечно, будет дальше в ней участвовать. Вот. Я всегда требую, чтобы вот эти дома всегда строились качественно, в сроки, установленные по контрактам. К сожалению, бывают случаи нарушений. Так? Но вот по Алекминску я в этих домах тоже, которые строятся, когда на стадии стройки был, в принципе, там качество стройки нормальное. Но вот жительница как раз сказала, что надо и благоустройство подумать, и подъездные пути. Уверен, что Николай Николаевич Харбин, глава района Алекминского, эфир смотрит. Вот. Сергей Щеплюков, я надеюсь, тоже смотрит, глава города. Так? И совместно они примут решение, чтобы и дорогой там появились подъездные, ну и благоустройство, я уверен, что строители тоже сделают. Александр Сергеевич, на чат-бот поступает очень много обращений и пожеланий. Вот одно из них. Я открыла собственное дело по пошиву одежды. Всегда об этом мечтала. Хорошо, что есть такая программа, и она доступна даже для нас, пенсионеров. Теперь у меня постоянные заказы. В следующем году будет ли эта программа? Подружки спрашивают. Жительницы из Покровска задают вопрос. Вот программа поддержки людей, которые решили заняться предпринимательством через программу социальных контрактов, она очень себя хорошо показала. Мы приняли решение ее увеличить. В прошлом году она полностью использовали средства. Вот. Результаты хорошие. Вот. И жительница явно вот попала и реализовала себя. В следующем году эта программа будет, в этом году программа будет продолжена, и в следующем году она тоже будет продолжена. Вот. Вообще через программу соцконтрактов можно много сделать, в том числе и для борьбы с бедностью. Вот хорошие опыты есть. И в мировом таком, знаете, в других странах, и у нас в стране, вот, и у нас тоже все получится, я уверен в этом, так, поэтому вот соцконтракт точно, вот в этой части будет точно продолжено все. Александр Сергеевич, вопросы из чат-бота мы транслируем на наши экраны, разрешите прочитать один из них. Так, мы собираем деньги на помощь в СВО. Мы не против помогать Родине в сложный момент, но хотелось бы узнать, куда уходят деньги и почему собирают на личные карточки. Я, во-первых, хочу поблагодарить всех якутян, кто помогает фронту. Многие направляют средства, вот специальные фонды, которые созданы и работают для поддержки наших военнослужащих. Многие собирают какую-то помощь сами, приносят и отдают в наши центры для того, чтобы дальше уже их отправили нашим военнослужащим. Есть и случаи, когда вот на предприятиях люди собирают деньги. Вот. Почему это происходит на личные карточки, конечно, это надо разбираться. Я единый наш координационный центр попрошу, чтобы связались, уточнились. Но честно скажу, что случаев до такого откровенного мошенничества именно через сбор денег по СВО, я не припомню. Конечно, там есть частные случаи, когда кто-то там
пользуясь доверчивостью людей, какие-то деньги брал, так, но это единицы, так, и там массовых таких нет. Вот. Ну, конечно, надо все-таки здесь, чтобы расходование средств было абсолютно прозрачным. Вот. На эти средства вот как раз закупаются вот те, которые в специализированные фонды поступают под строгим контролем, через конкурсные процедуры, через проведение экспертных комиссий, то или иное снаряжение, которое вот крайне нужно нашим бойцам. Вот. Здесь все прозрачно, все чисто. Ну и еще раз говорю, и в районах много собирают, предприятия собирают. Уверен, мы это все должны делать, потому что это решает нашу главную задачу, приближает нашу победу. Месяц назад вы издали указ об ускоренном развитии инфраструктуры с очень амбициозными целями. Насколько достижимы поставленные вами показатели в сфере транспорта и энергетики, и в том числе, в частности, вложений свыше 600 миллиардов рублей. Это колоссальная сумма. Конечно же, на первый взгляд, кажется, эта сумма такой, знаете, гигантской, такой многим не очень понятной, да? Но поверьте мне, вот стоимость тех проектов, которые сегодня реализуются, даже вот те, которые я ранее перечислял, да, по энергетике, вот стоимость строительства Новоленской, это строительство Нерюнгринской ГРЭС, ну, и расширение ее Якутской ГРЭС-2, нашего Ленского моста, оно гораздо больше будет, чем эти 600 миллиардов. Мы прописали только те проекты, в которых республика будет участвовать, в том числе через софинансирование. Ну, например, Ленский мост, да, и другие проекты, которые реализуются на территории. Вот. Уверен, мы обязательно должны вот эти программы реализовать. Реализация этих программ позволит нам решить вот главную задачу, о которой я уже сказал. Мы получим новую энергетическую и новую транспортную систему, которая позволит Якутии уверенно развиваться в весь 21 век. Вот. Работа здесь большая, это вот не только дороги, это и развитие нашего речного флота, это развитие наших аэропортов. Вот. Это вот появление новых электростанций, причем вот не только глобальных, да, но и, например, дальнейшая реализация программы, которую Русгидро у нас на территории начала реализовывать, это появление гибридных энергокомплексов, когда дизельная электростанция, еще также и солнечные ветряки, солнечные или ветряные электростанции работают вместе с ним, и это дает экономию до 30% топлива. Вот. Колоссальная для нас экономия, особенно учитывая, что завоз в наши арктические удаленные поселки это, ну, превращает это топливо практически в золото. Да, и любая экономия, она позволяет нам реально снижать наши расходы, которые в последние годы, к сожалению, стали очень большими. Именно в части субсидий по коммунальному комплексу. Уже сегодня эта сумма вплотную уже приблизилась к 40 миллиардам рублей. Вот Олег сам депутат, он знает это так. Реально ни один субъект Российской Федерации столько средств на поддержку коммунального комплекса, а значит и на субсидирование всей экономики, на субсидирование расходов своих граждан не тратит. Мы на северах практически 95% затрат сегодня и жителей, и предприятий несет на себе бюджет республики. Поэтому вот любая экономия, то, что позволяет нам экономить, сокращать наши издержки, да, и улучшение северного завоза, через нахождение новых путей логистики, снижение затрат по топливу, появление новых таких высокоэффективных энергокомплексов, оно в конечном итоге позволяет республике высвобождать средства, которые мы можем направить на решение тех же социальных задач. Айсен Сергеевич, и по телефону, и по чат-боту поступает очень много вопросов про ремонты дорог. В них просьбы обратить внимание на проблемы, но есть и благодарности. Например, у нас есть видеосообщение с Аймеконского района, с села Тамтор. Давайте посмотрим. Строй мостен терилте тутаджар. Бүгүнкү күнгө өлелере бу опоралар барта турандар, бу үдүкү настилы номер хыллалар тугут темерин өттүн. Онтон бу бүтте гана ол маханаландар настил телген барандар. Бегитин болоктоктуру бүтләң түгүрделер. Өмыя 15 күнүгөр проехи берек беттет частично. Оларда бе өмыя 15 күнүттен машиналар үлжаттан бу ордонно, онда томтон жона ден
олус истен үйребит. Бихеха бу моста тутулдара олус надала хата бу оннан хылы быха турурсубут онна кетеспет үлебит бола турар. Будущем үлелере өссө төгүл өссө күскө табылыннан ден бу бихех хүрдах үйрүлах үле бара бүтенереттен күскө мактанабыт. Вот такое у нас обращение, Арсений Сергеевич. Ну и по дорогам еще есть вопросы. Очень много вопросов поступило с Ленска, с Мирного. Всех интересует, когда трасса Ленск-Мирный будет приведен в порядок. Во-первых, хотел бы поблагодарить жителей Аймыкуния за поддержку, за теплые слова в адрес и дорожников, и руководства республики. Вот этот мост, который сейчас построен, уже в ближайшее время будет введен, замена аварийного моста, обошелся нашему дорожному фонду свыше 620 миллионов рублей. Вот. Но в кратчайшие сроки с задачей поставленной дорожники справятся. И вот, как уже сказали, 15 мая проезд уже появится у людей, а это решение проблемы. Я сам по этому мосту ездил, знаю, в каком он был состоянии, да, и, конечно же, это уже, опять же, вот, улучшение транспортной доступности, новая жизнь, новые возможности для жителей нашего Аймыконского района и вот ряда его сел. Что касается дороги Мухтуя, вот я говорил, я вчера был на хозактиве Алроса, и, конечно, и с главами, и с руководством, и с простыми людьми разговаривал. Жалоб много. Так, сейчас, конечно, там, дорожники, как всегда, пытаются доложить, что все у них нормально, проезд есть, все там, ничего страшного, но на самом деле плохо, потому что дорога там порядка 140 километров. Обычный транспорт ее преодолевал на джипах за 3 часа ездили, сейчас ездит за 6 часов. Вот. И это еще после того, как ситуация немножко улучшилась. А она была вообще непролазная дорога. В прошлом году, после того, как мы откровенно уже столкнулись с некачественной работой подрядчика в течение 2 лет, по моему поручению была проведена работа по расторжению контрактов. И сейчас, после проведения конкурсных процедур, на обслуживание дорогу взял МУАТ Алроса, та структура, которая раньше всегда этим занималась. Но сейчас мы не просто должны содержать дорогу, мы должны ее капитально отремонтировать, потому что на большом протяжении она практически пришла в негодность. В этом году будет закончен ремонт на протяжении 25 километров. В следующие 2 года мы должны отремонтировать порядка 70 километров этой дороги. Непростая задача. Так, при этом она чем еще усугубляется? У нас сегодня, вот, по крайней мере в этом году, достаточно большое количество крупной тяжелой техники будет по ней ездить еще и нефтяных компаний. Вот. Там есть ряд вопросов, связанных с работой по освоению месторождений. Вот. И понятно, что эти работы у них в основном будут закончены уже в следующем году. Ну и со следующего года интенсивность проезда крупной техники, сверхкрупной техники, она резко снизится, что, конечно же, тоже положительно скажется на качестве дорожного полотна. Но, еще раз говорю, мы будем делать все вместе с руководством компании «Алроса», чтобы содержание дороги улучшилось, чтобы тех проблем, которые были в прошлом, позапрошлом году, все-таки уже не повторялось, и чтобы те ремонты, которые идут, они проводились качественно и в срок. Вот. Еще раз говорю, это важнейшая дорога и для жителей Ленского района, для жителей Ленска, так и в целом для экономики всей нашей республики. Поэтому, конечно же, то, в каком состоянии оно сегодня находится, эта дорога, она никого не устраивает. Ну и мы вновь готовы принять телефонный звонок. Слушаем вас. Представьтесь, пожалуйста, откуда звоните. Добрый вечер, Арсений Сергеевич. Добрый вечер. Меня зовут Екатерина. Наш папа, мой супруг, вот скоро возвращается с передовой. Мы, конечно, всей семьей очень его с нетерпением ждем домой. По возвращению он хочет найти новую работу. И такой вопрос, куда нам обращаться с этим вопросом? Спасибо, Катерина. Во-первых, хочу, чтобы вы обязательно
своему мужу и его всем однополчанам выразили большую благодарность от меня, от всех якутян за их нератный труд, за ту тяжелую работу, которую они проводят по защите нашего Отечества. Верю, что скоро он вернется, как вы сказали, живой, здоровый. Ну и, конечно, мы здесь обязательно его поддержим. У нас уже все поручения в этой части даны и президентом страны по всем структурам. И я здесь на территории ряд уже решений принял. У нас и фонд «Защитники Отечества» занимается помощью в переподготовке и в устройстве на работу. Госкомитет занятости тоже, все его филиалы заточены на поддержку наших военнослужащих, которые возвращаются с специальной военной операции и хотят трудоустроиться. Ну и в целом я считаю, что наше общество должно, конечно, максимально нашим ребятам помогать и переучиваться, если это надо. Ну а те, кто уходили с какой-то работы и хотят на нее вернуться, они все их рабочие места сохраняются. И, конечно же, мы этих наших ребят всех будем поддерживать. Поэтому обращайтесь, и фонд «Защитника Отечества», обращайтесь в комитеты занятости. Если какие-то вопросы будут, обращайтесь ко мне, так мы обязательно поможем. Спасибо, Айсен Сергеевич. В начале нашего разговора мы говорили о том, что действительно вопросов в области здравоохранения стало намного меньше по сравнению с 18-ми, с 19-ми годами. Сделано очень много в области здравоохранения. Предлагаю посмотреть сюжет, какая работа сделана в области здравоохранения. Здравствуйте. Как себя чувствуете? Нормально. Сергей Михайлович – один из сотен и тысяч жителей Якутии, которому врачи спасли жизнь. С подозрением на инфаркт миокарда и образование тромба мужчина из далекого поселка Тикси вовремя прошел телемедицинское обследование, а теперь получает лечение в Республиканском кардиоцентре. По видеосвязи говорили врачи между собой, как что и когда прибыть. Благодаря первичной помощи, оказанной в районных больницах и оперативной работе центра, число летальных случаев от заболеваний сердца в республике снизилось почти на 10%. Способствует этому и высокий профессионализм персонала, внедрение новых методов лечения и современное оборудование. Теперь оно не хуже, чем в Москве. К аппаратуре кардиоцентра применима фраза по последнему слову техники. Это комната пробуждения. Здесь пациент приходит в себя после сложной операции, а за его состоянием следит автоматизированная система. Доступность медицинской помощи – приоритет национального проекта здравоохранения. За последние 6 лет в республике построено 86 стационарных медицинских объектов, от фельдшерско-акушерских пунктов до центральных районных больниц и поликлиник. Новые современные больничные комплексы уже оценили жители Чурапчинского и Татинского районов. В этом году начал принимать пациентов Якутский онкологический диспансер. Уникальный медицинский объект по видеосвязи открыл Владимир Путин. Современные медцентры и поликлиники уже влияют на здоровье якутян. Продолжительность жизни в республике в 2023 году впервые достигла исторического максимума. Важность этого показателя особо отметил президент страны. То, что в Якутии вы добились такого положительного интегрированного показателя, как продолжительность жизни, которая стала выше, чем в средней по стране, это здорово, я вас поздравляю, это просто реальный результат. Системная работа по развитию сферы здравоохранения ведется в рамках стратегического указа главы Якутии. В объявленном в 2021 году десятилетии здоровья был заложен базовый принцип развития отрасли. На доступность медицины в республике успешно работают и проекты «Мобильный доктор» и «Мобильные хирурги». Конечно же, эффект от этого проекта колоссальный. Это повышение доступности специализированной плановой хирургической помощи населению районов. Это уменьшение листа ожидания пациентов для получения высокотехнологичной медицинской помощи. Современная медицина в Якутии все больше привлекает молодых специалистов. Республика занимает высокие позиции в Дальневосточном федеральном округе по обеспеченности кадров в больницах. С 1 апреля медработники в малых городах и селах начали получать повышенные выплаты по поручению президента России. Большим подспорьем стали программы «Земский доктор» и «Земский фельдшер». Сейчас очень много востребований именно в районах и в деревнях. Сейчас есть различные
предложения, например, «Земский доктор». Благодаря нацпроекту здравоохранения, в рамках которого строятся новые медицинские центры и оснащаются современным оборудованием больницы, медицинская помощь становится доступнее и качественней. И это с каждым годом чувствуют все больше якутян. Арсений Сергеевич, мы посмотрели, что было сделано и делается в отрасли. А какие планы по модернизации и повышению доступности медицинской помощи до 2030 года? Как их выполнение отразится на жизни якутян? Конечно же, вопросы здоровья якутян – это важнейшие вопросы. И за последние годы на самом деле сделано очень много. Вот мы все вот сейчас посмотрели, такой интегрированный отчет, видеоотчет, да, о том, что было сделано. А ведь если вспомнить, мы когда начинали эти вопросы как раз немножко тормошить, решать в 2018 году, тогда было же много сомнений. Нужно ли строить кардиоцентр, нужно ли строить онкологический центр, и не только вот на уровне просто там каких-то статей и так далее, а достаточно серьезные руководители в Москве были против. И вот кардиоцентр, я об этом всегда говорю, появился благодаря Юрию Петровичу Трутневу, который поддержал меня, и были выделены средства из федерального бюджета не по программе здравоохранения, а по программе как раз развития центров социально-экономического развития регионов Дальнего Востока. Вот. И, наверное, единственный вот крупный такой объект здравоохранения, который по этой программе на Дальнем Востоке построен. И сегодня же это на самом деле помогает нам реально снижать по 10% каждый год смертность от заболеваний сердечно-сосудистой системы. А больше всего людей умирает, к сожалению, именно от этих болезней сердечно-сосудистых. И вот то, что мы каждый год по 10% у нас смертность от них падает, это вот результат. Все врачи, ну сначала как бы говорили, это после ковида, там вот помогало, а уже сейчас все говорят, это уже вот как раз именно то, что у вас такой кардиоцентр появился, хорошие врачи у вас там работают, которые получили возможность работать на супераппаратуре, это вот помогает уже сегодня этот серьезнейший в целом для страны, для мира вопрос у нас в Якутии отдельно взятый успешно решать. Тот же онкологический центр, он ведь, несмотря на поручение президента, очень долго был без финансирования. И стройка практически там несколько свай была забита и стояла. И вот тогда вмешательство Валентины Ивановны Матвиенко, председателя Совета Федерации, после встречи со мной, когда она уже вот прямо потребовала при принятии государственного бюджета Российской Федерации, чтобы якутский онкодиспансер был включен, вот, тогда вот это все пошло, и этот замечательный объект уже сегодня введен, начал работать. В скором времени хирургическое отделение все заработает на полную мощность. Так все оборудование наконец-то у нас поступило, несмотря на западные санкции. И, знаете, это же тоже спасение тысяч жизней людей. Мы ввели за последние годы 4 крупных районные больницы. Вот совсем недавно вот как раз Чорапча и Хану были введены, Татинская поликлиника, вот, Вилюйске была введена. Так. Сейчас строится 10 объектов районных больниц, очень таких, знаете, крупных, современных. И в скором времени они уже начнут уже вступать в работу в следующем году, в 2026 году. И, конечно же, это сразу меняет уже состояние здоровья людей на местах. Другой вопрос, что нам тоже, вот всем якутянам, я пользуюсь случаем, хочу про это тоже сказать несколько слов, надо о своем здоровье самим тоже заботиться. Мы, к сожалению, вот идем в больницу только тогда, когда заболели. Что-то болит, вот надо идти в больницу, да, или вызвать врача, или вот сходить. А ведь давно уже понятно, что как раз профилактика, диспансеризация – это те способы, которые позволяют вообще этим болезням не появляться. И в развитых странах, таких вот, например, как Япония, да, раньше, вот, когда Японию руководили нормальные люди, и нормальные у нас отношения в России и в Японии были, мы встречались довольно часто, разговаривали, и они как раз очень, знаете, вот говорили о том, что в свое время они систему советскую еще, тех еще 40-х годов, переняли по-своему, как бы через свое мировоззрение пропустили, и в итоге они платят врачам не за то, что они лечат так, если так по-простому, а за то, чтобы у них люди не болели. Вот. И это вот дает очень хороший результат.
Но при этом они говорят, конечно же, все зависит от людей. Вот у нас, у японцев, вот мы очень много работаем, и мы понимаем, что здоровье наш главный ресурс. Если мы заболеем, мы, к сожалению, никому не нужны будем. Поэтому вот мы о своем здоровье заботимся. Вот. Конечно, у нас, может быть, и не так, не надо думать, что там вот, здоровье нужно только лишь для того, чтобы работать, да? Но в любом случае здоровье – это же наш ресурс, и мы его должны беречь. И вот недаром мой указ, который в 2020 году я подписал, и потом вот переподписан у нас как раз по здравоохранению, так уже с новыми подходами, он говорит о сохранении общественного здоровья. Это не просто здравоохранение, не просто больницы, ФАПы, оборудование, хотя это тоже есть, но это и создание системы общественного здоровья, чтобы мы о своем здоровье заботились, чтобы предприятия заботились о своих работниках, чтобы люди больше занимались физкультурой и спортом, чтобы вели здоровый образ жизни, чтобы потребление алкоголя у нас падало так, как можно большими темпами. Вот. Для этого надо всему обществу вместе работать. И вот я очень надеюсь, что наши жители меня услышат, да, мы все-таки давайте будем о себе тоже думать. И вот тот же ковид, его последствия тоже очень тяжелые, так, для многих тех, кто переболел. И, конечно же, им нужно сейчас тоже постоянно обследоваться, постоянно проходить диспансеризацию, чтобы, не дай бог, какие-нибудь там болезни, которые могут развиться в организме, серьезную форму не приобрели. Вот. И вот как раз сегодня мы через развитие здравоохранения даем людям возможности для того, чтобы они могли этим заниматься. Уверен, что вот общими усилиями и всего нашего общества, и наших замечательных медиков, и властей, бизнеса мы добьемся здесь хороших результатов. И вот президент нас похвалил за то, что в Якутии люди стали жить дольше. У нас средняя продолжительность жизни на самом деле впервые в истории и в Советского Союза, и уже вот в новой России впервые превысила среднероссийскую. Вот. А сейчас наша задача, чтобы к 30 году средняя продолжительность жизни у нас достигла 80 лет. Амбициозная, серьезная задача, но я уверен, что мы должны ее решить. Айсен Сергеевич мне подсказывает, что у нас есть телефонный звонок из Зырянки. Добрый вечер, мы вас слышим. Здравствуйте, Айсен Сергеевич. Меня зовут Миронов Евгений. Я житель поселка Зырянка Верхнеколымского района. Вы, наверное, знаете, что в арктических районах совсем все плохо с интернетом. Прошу ответить на мой вопрос. Когда у нас в районе появится стабильный высокоскоростной интернет? Спасибо. Вот, я рад, что вот сегодня этот вопрос прозвучал, потому что, конечно же, для сегодняшнего человека вот высокоскоростной интернет, в том числе и мобильный интернет, да, это уже не какая-то блажь, да, а это уже реально норма жизни. Вот. А ведь 10 лет назад всего лишь, 12 лет назад всего лишь, да, в Якутск пришел высокоскоростной интернет. В Якутск. Многие об этом забыли, да, нам всем кажется, что он всегда был и всегда был такой быстрый. А ведь до 2012 года у нас был крайне медленный интернет, причем по ценам почти в 100 раз дороже, чем в центральной части страны. И я вот помню, в 2012 году, по-моему, если к концу года как раз вот это событие состояло. Сегодня у нас уже большая часть территории республики и подавляющая часть населения уже обеспечена высокоскоростным интернетом через оптоволокно. Но мы не останавливаемся, и мы сейчас поставили задачу, на самом деле глобальную задачу, за следующие 3 года построить 7000 километров оптоволоконных линий связи и дойти до всех арктических районов, до всех районных центров и большинства поселков Арктики по пути. И закольцеваться с Чукоткой, с Магаданом на востоке, а на арктическом побережье выйти на подводный кабель, который будет идти вдоль Северного морского пути. Тем самым решая задачи не только для Республики Саха-Якутия, но и в целом для страны с точки зрения повышения телекоммуникационной безопасности, которая, конечно, крайне нам сегодня нужна, особенно в сегодняшних условиях. Проект был поддержан правительством страны,
Президент тоже в поручениях своих как раз по развитию Якутска, Нерюнгри, мы его тоже туда вписали, он поддержал. Стоимость, конечно, большая, свыше 10 миллиардов рублей. Ну, пока вот где-то оценочно 11-12 миллиардов. 50 на 50 мы должны финансировать. Свою часть федеральное правительство уже выделило. Мы до конца года эти средства уже получим. Сейчас мы также работаем с рядом инвесторов для того, чтобы вот часть от республики тоже была выделена в полном объеме. И вот эта задача была решена. Но мы уже сегодня строим эти линии. Вот Анабарский и Оленёкский район, они уже получили высокоскоростной интернет за эти годы. По Жиганскому району тоже работа уже проведена. Там в 3 поселках уже есть, в том числе в Жиганске, так, а до Кыстатема мы до конца года тоже дойдем. Вот. Поэтому эта работа будет идти. И я очень надеюсь, что в 2026 году в Зырянку приедем и сможем уже пользоваться высокоскоростным интернетом. Мне подсказывают, что к нам дозвонились из Хангаласского района. Добрый вечер. Андрей Петр Николаевич, Российской Федерации, он начал не так Сергеевич. У республика был туризм сайнерига, сокуйпутун, дигиталитене, амбассадор Тунюцевата, территория развития местного производства, местного производства, эрканиден, классика кильдерпекрига. Таван тапне биги проект свипочет коста гостиница тут было. Полгода бурын федеральный гранга кремут биги 36 миллионов турабут. Был Дэвид Охтах Бамбутан, Алмаз Ген кредит Пантан, кредит Бамбут, Тустак территория материал бутын, Бурунья бутын, Толихан, Охтаван Ребит. Демин Дулана, Хаяман, Яхайтым, Бу, Бигус, Пудугар, Пангулдут, Камас, Урангулдут, Каласар, Каласар, Телеретуар, Накандык, Uluska, Una, Kahan, Ulok, Karajan, Itabun, Tojaka, Bubi, Pariyakut, проект путан биги некеттуат еще того субускамона туда нахуд коннек гостиницалары очтугар дети биегори битнен таш дойдуттан дааны чугасыттар онна Россия биттен туристар кадарстаннары миске адвенчер тойдаса биги перегар некүчө кубела гостиницаларын дахтудна токкубустабакка жона нара труктаа жон болар болот битти онан иким эти классыттарбы каханан угулдук карайже. Мақтау болуын, Петр Николаевич бопроғын ехен, онна бұл улахан үгіті ғаджар үлен ехен, әғірделейбен бұл территория местного производства ден, қаңылы сұлуғыр бастықынан тәрелі бесерге етейді қайысқаннан бастықы резидена бол бұққынан. Оннан тоны үлағар, улахан ға кәпсәві проекттарғар, әйеқа жегергенгер улахан сетихилері бағарабын. Вопрос от предпринимателя Петра Николаевича Андреева прозвучал про развитие территории местного производства, какие территории еще будут в ближайшее время развиваться, и вообще рассказал о своем проекте строительства гостиниц. Я рад, что вот сегодня у нас в сельской местности начинает развиваться ряд новых бизнесов, которые ранее у нас в селе отсутствовало. Понятно, что вот местное производство на селе, оно же должно развиваться не только и не сколько за счет сельского хозяйства. Конечно, есть традиционные виды сельского хозяйства, но появляются и новые виды, например, там дикоросы, сбор их, переработка. По меду у нас очень хорошие результаты, да, в первую очередь по качеству меда, который получают наши здесь пасечники. И видим, появляется уже туризм, связанный как раз с посещением природных достопримечательностей, экотуризм. И туризм, связанный также и с нашими местными производителями, с нашими кузнецами, тоже многие интересуются, приезжают, ездят. Событийный туризм, связанный с нашими замечательными событиями, такими, в первую очередь, как наш ИСЭХ, например. Да? И, конечно же, для их развития сегодня и у нас в целом в стране, и у нас в республике ряд мер поддержки появляется. Вот по линии Российской Федерации выделяются гранты, в том числе, вот, насколько я знаю, Петр Николаевич тоже является одним из тех, кто эти гранты получает на субсидирование своих расходов.
Мы же в нашей республике пошли еще по пути создания территорий местного производства. Это те территории, где мы, вот как раз поддерживая наших местных предпринимателей, даем дополнительные льготы за счет местных и республиканских налогов, ну и где есть возможность, помогаем им также с различными мерами поддержки, например, в части подключения к сетям, помощи в создании инфраструктуры. И уверен, что это позволит нам достаточно активно наши сельские районы, так, и не только сельские, кстати говоря, развивать. Первая территория местного производства, она у нас появилась в Хангаласской области. Прообраз этой долины, как раз, которая сегодня накрывает эту территорию, ее была создана по инициативе нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева. Мы с ним много раз ее обсуждали, различные варианты ее создания. И когда как раз и родилась идея о территориях местного производства, он ее очень поддержал. Ну и он очень меня просил, говорит, надо, чтобы в Хангаласской области такая появилась. И его земляки, памятуя его заветы, в том числе, очень хорошо отработали с правительством, подготовили весь пакет документов, у себя оформили и земельные участки, собрали предпринимателей, активных предпринимателей, таких как Петр Николаевич, так, и уже сегодня у них территория начала работать. Я уверен, что у них все получится, мы обязательно будем такие территории поддерживать, но и в других наших сельских районах и городах мы такие территории будем создавать. Только сегодня мне правительство докладывало, что на сегодняшнем заседании правительства у нас еще 2 территории созданы. Одна в Мирнинском районе, и одна в Намском районе. На очереди еще несколько, которые тоже свои уже заявки готовят улусной администрации и будут уже отрабатывать с Министерством экономики, с правительством республики для создания таких территорий на уже их территорию, в их улусах. Уверен, это повысит и занятость населения, увеличит доходы наших жителей, но и в целом как раз будет улучшать в целом и деловой климат, и повысит доходы наших людей. Айсен Сергеевич, якутяне вместе со всей Россией следили за сопереживанием за новостями о паводке на Урале. Наводнение коснулось и Челябинской, Оренбургской области, Башкортостан и Казахстан. Наводнение и паводки для якутян весной – это ожидаемое явление. Не за горами и сезон лесных пожаров. К чему готовиться якутянам? Конечно, мы сегодня все с тревогой наблюдаем за теми событиями, которые идут во многих регионах нашей страны, в соседнем Казахстане. Наводнение, к сожалению, там далеко не закончилось. Сейчас очень такой серьезный подъем воды в Тюменской области. Конечно, якутяне, наверное, мы как никто другой понимаем силу стихии. И недаром мы одни из первых регионов, которые начали сбор и отправку гуманитарной помощи пострадавшим регионам нашей страны. Мне сегодня Алексей Зачимович Колодезников докладывал, который по линии партии «Единая Россия» отвечает за сбор гуманитарной помощи и который как раз руководит этим сбором с самых первых дней, что уже свыше 4 тонн различной гуманитарной помощи собрали, значительная часть уже свыше 2 тонн уже отправлена, часть уже доставлена в Оренбургскую область, сейчас будет оказываться помощь и в Курганской области. Но если понадобится, мы будем и дальше этими вопросами заниматься, помощи пострадавшим регионам. Но при этом, конечно же, мы знаем все, какая стихия у нас в Якутии и какие могут быть здесь у нас проблемы. По тем прогнозам, которые сегодня у нас есть, а мы достаточно регулярно все эти вопросы рассматриваем, у нас угроза может быть для 15 населенных пунктов и частичной территории где-то в общей сложности порядка для 25 тысяч человек. На сегодняшний день, где мы предполагаем заторные явления и повышение уровня воды. Но еще раз говорю, для нас эта ситуация абсолютно такая ежегодная. Мы всегда должны быть готовы к стихии, к борьбе с ней, к ликвидации последствий. Ну и, конечно, мы молимся, чтобы все-таки природа смилостивилась и паводок прошел нормально. Но при этом паводок пройдет, а потом придет уже период, когда начнутся лесные пожары. Здесь прогнозы тоже, здесь я бы даже сказал, прогнозы у нас более суровые, потому что лето ожидается жаркое и по всему Дальнему Востоку, Восточной Сибири. Некоторые даже говорят о максимумах температур, так, по некоторым регионам.
Уже сейчас видим, что по Дальнему Востоку в ряде субъектов уже пожары прошли и еще сейчас идут, так, в том числе лесные. Конечно же, здесь подготовка со стороны республики и наших всех федеральных коллег идет очень серьезная. Мы порядка 500 километров противопожарных полос, минерализованных полос должны делать. Также должны делать опашку вокруг населенных пунктов, которым это требуется, расчистка тех или иных полос, мероприятия все должны проводиться. К сожалению, по многим, я бы даже сказал, населенным пунктам сегодня еще несколько десятков их осталось, где работы еще не завершены. Но вот сейчас снег сойдет, и мы надеемся, что это будет все быстро сделано. Ну и по лесным пожарам мы все силы уже подготовили. В этом году федеральный бюджет выделяет столько же денег, сколько в прошлом году. Мы в республике нашли возможность еще все-таки чуть-чуть увеличить для того, чтобы решить вопросы по штатной численности летчиков-наблюдателей. Они у нас всегда были в дефиците, а мы сейчас специально первыми, наверное, в России проводим их переподготовку в специализированных учебных центрах. Ну и в этом году мы также будем запускать работу самолетов-зондировщиков, которая пройдет по линии Росгидромета и которая здесь у нас в республике, опять же, первая в стране, региональная авиакомпания «Полярные авиалинии» переоснастила самолет, и у нас есть свой самолет-зондировщик, который тоже способен работать по вызыванию дождей. Знаете, вот опыт 22-23 года показывает, что все-таки положительный эффект, он очень серьезный есть. И поэтому работа самолетов-зондировщиков уже в мае месяце уже начнется. По тем территориям, где мы уже сегодня имеем прогнозы о повышенном классе пожарной опасности. Айсен Сергеевич, у нас на связи прямое видеоподключение с квартала труда. Там работает наш корреспондент Петр Васильев. Петр, вам слово. Добрый вечер, студия. Добрый вечер, Айсен Сергеевич. Квартал труда на связи. Здесь, в месте, где буквально создается наше креативное и цифровое будущее. Сегодня вместе с нами его резиденты. И один из них, режиссер Дмитрий Кольцов, готов задать свой вопрос главе Якутии Айсену Николаеву. Дмитрий, добрый вечер. Задавайте свой вопрос. Айсен Сергеевич, добрый вечер. В первую очередь разрешите вас поблагодарить за то, что инициировали создание многофункционального кинопавильона в Якутске. Якутия сегодня славится своим кино на весь мир. У нас в регионе работает более 50 кинокомпаний и творческих объединений. Ежегодно выходит порядка 12 фильмов. И кинопавильон, конечно, будет огромным подарком. Сейчас мы уже осваиваем многие технологии здесь со специалистами студии «Квартала труда». И здесь проходили съемки, ключевые съемки большого, важного совместного проекта Республики Саха-Якутия и Запорожской области кинофильма «Алдан», который рассказывает историю нашего якутского IT-предпринимателя, который ушел добровольцем на передовую и нашел свое призвание в спасении людей, в спасении сослуживцев в качестве медика. Впереди нас ждут ключевые, важнейшие съемки и большая, серьезная работа с привлечением специалистов по компьютерной графике, по визуальным эффектам. И на сегодняшний день мы знаем, что гораздо легче, гораздо проще нам было бы, если бы у нас уже был многофункциональный кинопавильон полного цикла. Мы с нетерпением ждем начала стройки, начала открытия. Но у нас вопрос. Когда кинопавильон откроется, достаточно ли у нас будет квалифицированных специалистов? Кто у нас будет снимать, монтировать, озвучивать, делать спецэффекты? Ведется ли сейчас какая-либо работа по подготовке кадров, по подготовке будущих профессионалов? Спасибо. Спасибо, Дима. Я, во-первых, хотел поблагодарить вас и всех наших кинематографистов, всех тех, кто занят в этой индустрии, за прекрасную работу, за прекрасные достижения. Я сам был, знаете, очень приятно удивлен, когда мне недавно сказали, что чуть ли не четверть
наград, завоеванных российским кино на различных кинофестивалях международных вот за последние годы, это призы, которые завоевали наши якутские кинематографисты. Это величайшее достижение, это реально вот показатель того, что якутское кино – это уже не феномен, не случайность, как некоторые еще недавно говорили, да, это реально явление и российского, и мирового кинематографа. И даже вот тот проект, о котором сейчас Дима Кольцов рассказал, позывной «Алдан», замечательный проект, который мы реализуем совместно с Запорожской областью. Я с главой области, с губернатором Балицким как раз договаривались, что совместно реализуем проект. Снимаются замечательные российские актеры, наши якутские актеры. Вот. Есть поддержка в виде поручения президента о создании этого фильма. Уверен, что это будет такой очень хороший фильм, который наш кинематограф еще больше укрепит, его реноме, его престиж. И сегодня мы уже, знаете, вот когда говорим о развитии якутского кино, я достаточно часто встречаюсь и с кинематографистами, и с теми, кто представляет креативные индустрии, креативный бизнес, с членами правительства. Мы пришли достаточно давно уже к пониманию, что кино якутское, так, оно должно сейчас уже перерасти, выйти на уровень киноиндустрии, чтобы это реально был серьезный бизнес, в котором будут заняты сотни, а то и тысячи людей, который будет собирать миллиардные кассы и который реально, вот еще раз говорю, будет вносить уже значимый вклад в экономику города Якутска, а может и всей республики. Эта идея была презентована на разных уровнях, и вот летом прошлого года при встрече с президентом Афанасий Савин, руководитель корпорации развития Якутии, представил его этот проект. Она получила тогда уже поддержку со стороны президента, потом уже через несколько таких подходов тоже. Вот сегодня уже есть поручение о создании в городе Якутске кинематографического такого павильона полного цикла. Это не просто маленькое здание, это целый комплекс зданий, где будет по последнему слову техники оборудованы все стадии подготовки и съемки постпродакшена кинематографа, которая позволит здесь создать крупнейший кинематографический центр страны за Уралом. Вот. То есть это будут те центры, вот, знаете, наподобие, конечно, не скажу, как Мосфильм, да, но, конечно, меньше пока, да, но по уровню оснащения и так далее это будет на уровне вот лучших киностудий Москвы и Санкт-Петербурга. На площади несколько, на сегодняшний день порядка, вот, последние проекты где-то 20 тысяч квадратных метров. Вот. И проект очень серьезный, он и финансово емкий, он будет делаться при поддержке федерального бюджета, и сегодня готовится уже Министерством Дальнего Востока, Корпорацией развития Дальнего Востока, совместно с Корпорацией развития Якутии уже условия конкурса по государственно-частному партнерству. Мы надеемся, что уже в этом году эти конкурсы пройдут, окончательные решения будут выбраны, победители появятся. Интерес очень большой у крупнейших, и в том числе и финансовых институтов нашей страны. Стройка начнется, но и наш план, чтобы в 2027 году он уже был введен в строй. Место выделено, это как раз то, что территорию мы называем некоторые Оланд-Холленд, некоторые по-старому еще Радиополе, вот недалеко от исторического парка «Россия. Моя история». Вот. И уверен, что это будет то место, куда будет притяжение кинематографических талантов не только из Якутии, но со всего Дальнего Востока. Большой интерес и у российских кинематографистов, которые готовы сюда приезжать, здесь снимать кино. И в целом, еще раз говорю, появление этого центра, оно позволит нашему кино уже превратиться в киноиндустрию. Конечно же, вот Дмитрий абсолютно правильно говорит, что надо готовить и кадры. Этим мы сейчас занимаемся. Надо работать и уже с ведущими киностудиями, для того, чтобы они сюда приезжали, здесь тоже работали в нашем кинопавильоне. И этим мы тоже занимаемся. И вот наша корпорация развития Якутии сегодня проводит очень большой пласт работы, вообще связанные с развитием креативных индустрий, но и в первую очередь связанные с развитием киноиндустрии. И, конечно, я хочу пожелать им всяческих успехов и будем им помогать для того, чтобы креативная индустрия Якутии, в том числе кино, шли дальше к новым победам. Арсений Сергеевич, мы работаем в прямом эфире ровно 2 часа. Предлагаю принять еще несколько телефонных звонков.
К нам дозвонились из Батагая. Добрый вечер. Здравствуйте. Здорово, Арсен Сергеевич. Я житель Верхоянского района Орлавского наслега. Меня зовут Олег Викторович. Видим, как активно строит дорогу Яна. В прошлом году открыли 2 больших моста через реки Менкюле и Томпорук. В этом году обещает мост через Овсян до Тополиного сейчас расширяет. Мой вопрос, а когда до Верхоянска будет круглогодичная дорога? Вот. Я уже когда про Найбу Тикси рассказывал, немножко затронул, да, но еще раз расскажу для как раз жителей Верхоянского района, потому что для них это вообще вот реально соединение с большой землей. У нас сегодня Верхоянский район – это один из самых тяжелых районов по логистике. Есть населенные пункты, куда мы завозим груза там по 2,5 года. Так вот сегодня принимается решение, через 2,5 года наконец там топливо доставляется и, например, уже используется. Вот. И, конечно же, вот огромные расходы. Ну и кроме этих расходов, это вообще вот как раз для людей очень серьезные ограничения в транспортной доступности, в связи с остальной частью Якутии. И давнешняя это мечта верхоянцев. Многие мне про него говорили, что вот давайте, пусть будет у нас дорога. Да? Но вот, как говорится, хотя идея сама по себе такая колоссальная, грандиозная, ведь дорога Яна это почти 1500 километров. Да? Мы ее начали реализовывать. И вот как раз телезритель сказал про 2 моста, крупных моста, которые построены по дороге Яна в сторону Тополиного. Так, через Альчон в этом году мост обязательно будет построен, введен. Тогда до Тополиного уже дорога станет практически уже нормальной. Вот. От Тополиного до Барласа у нас зимник продленного действия уже сделан. Был в этом году при поддержке Полиметалла, который разрабатывает там большое месторождение. Вот. Дальше они будут работу тоже усиливать. Вот. Дальше наша задача от Барласа пойти уже в сторону Батагая. Вот. И там уже и Верхоянск. Вот. Ну а дальше уже, я как сказал, это Усть-Куйга. Но вот от Барласа до Батагая, если не ошибаюсь, порядка 300 километров. Так. Дальше до Усть-Куйги столько же. Так. От Усть-Куйги до Найбы 280 километров. Ну, то есть огромные расстояния, причем это расстояния, на которых дорог вообще нет, от слова совсем. Вот. И, конечно, нам надо очень много сделать, чтобы все-таки сначала пробить зимник продленного такого действия, чтобы мы могли раньше начинать и позже заканчивать завоз. При этом у нас появится возможность уже завоза по земле во многие территории, куда мы сейчас только речным транспортом и можем доставлять грузы. Вот. Ну а после этого уже по мере развития промышленности, которая точно пойдет уже вслед за развитием вот этой дороги, и если у нас еще появится глубоководный порт Найба, который тоже будет помогать нам уже обеспечивать снабжение грузами в период навигации, то, конечно же, можно уже вести речь о том, что в перспективе уже появится и круглогодичная автомобильная дорога, в том числе от Верхоянска уже до федеральной трассы Колыма. Вы знаете, многие скажут, это мечта, так, но мы живем в то время, когда мы своими руками эти мечты делаем реальностью. Арсен Сергеевич, снова на линии вопрос от зрителя. Добрый вечер. Говорите вы в прямом эфире. Вопрос у нас сегодня. Скажите, пожалуйста, когда точно начнется газификация села Иенгра? Спасибо. Иенгра у нас, как и другие населенные пункты Нерюнгринского района, Алданского района, Алёхминского, Ленского, попала в наше соглашение с «Газпромом» по газификации населенных пунктов, которые прилегают к силе Сибири. Работа эта уже началась. И по Иенгре это 25-й год. Так, газификация будет сделана. Насколько я знаю, вот сам еще не проверял, но как мне докладывали, вот работы по уже внутрипоселковым сетям и так далее, по их подготовке
они уже в этом году уже стартуют. Вот. И еще раз говорю, в следующем году газ уже должен прийти в Ингру. Знаю их проблемы, проблем в селе хватает различных, но вот как раз газификация – это один из тех вопросов, которые мне с моего первого визита туда, уже в статусе главы республики, жители всегда ставят. Ну и вот я рад, что мы наконец-то вот эту тоже их мечту уже делаем реальностью. Вообще, если немножко про газификацию сказать, мы по социальной газификации, благодаря вот решениям президента нашей страны по итогам съезда партии «Единая Россия», сделали очень много. Мы одни из лидеров страны, лидеры Дальнего Востока. План прошлого года у нас выполнен на 138%. По плану где-то 2100 с лишним домов мы должны были газифицировать, сделали 2800. К 3500 мы вообще вот отводов сделали, так, к домам. В этом году должны газифицировать 1800, но опять же, как мне докладывают, а я сам регулярно штабы тоже провожу, мы этот результат тоже превысим. И это вот как раз новое качество жизни людей. Мы рады, что и в Якутске многие пригороды, которые раньше не могли получить газ из-за отсутствия мощностей, многие населенные пункты, где раньше вообще газа не было, многие населенные пункты, где газ, опять же, дошел до некоторых кварталов, а в некоторые как раз из-за отсутствия возможностей не доводился. Сегодня они уже газифицированы, еще раз говорю, это совсем другое качество жизни. Поэтому эта работа, начатая в стране и у нас в республике, благодаря президенту, она вот позволяет реальную жизнь людей менять к лучшему. И самое главное, ведь по поручению президента сейчас социальная газификация, она стала вообще бессрочной. Вот, то есть она будет продолжаться еще, ну, пока есть возможности газификации, она будет идти. Айсен Сергеевич, к нам дозвонились из Черепчинского района. Добрый вечер. Алло, Тёкена. Тёкена. Здравый. Алло, здравый. Айсен Сергеевич, Черепчинта Мария Демин. Мен өрөктәһен тигәри тулакпын. Билген улахан агып ите аге экзамен тоттарарыт репетиторын өтнен туана жабсак. Анны улана устуктар бүткенте бияхан элекке бастан туран репетитор булар галу кырган. Ите сөбелен жарыктыр тезгок айхтем буллади. Оны кенен буллана токка жекерген бюджетгар билен турактар буллади. Бакта хатчы барарына. Аны ыйтын ген мындык босколарга өрөк чаантен ди барларын кабан боско экзаменерге кыртаһын терит кылды доди. Мактал, бопрогнеген. Вот вопрос, конечно же, интересует не только Черепчинский область, он в целом интересует наверняка всех тех, чьи дети уже в скором времени школу будут заканчивать. Вопрос связан с подготовкой к ЕГЭ. Не секрет, что во многих сельских школах, да, почастую и не только сельских, но и городских школах, по некоторым предметам детям нужна дополнительная подготовка для того, чтобы успешно сдать ЕГЭ, получить хорошие баллы, ну и, соответственно, потом уже поступать в те вузы, которые хотят поступать дети. И вот здесь вопросы дополнительной подготовки раньше, они и сейчас во многом, да, решаются через репетиторов. Люди их нанимают, готовят, чтобы они готовили их детей. Вот. Конечно же, для тех семей, чьи доходы ограничены, в том числе и для многодетных, так, это всегда, конечно, крайне затратно. И вот зрительница спрашивает, а нельзя ли, чтобы, вот, например, в школах после уроков детей оставляли, там, готовили на ЕГЭ каким-то образом, какую-то единую систему сделать. Подход на самом деле верный, и мы в республике его уже начали реализовывать. Я просто потом попрошу, чтобы с телезрительницей связались и рассказали. Сейчас в городе Якутске создан такой центр, в котором преподаватели работают, и через как раз дистанционная система, через ВКС дети подключаются из разных районов республики и получают как раз помощь в части подготовки к экзаменам по ЕГЭ, ну, по самым востребованным, по математике, там, по русскому языку, по обществознанию, по иностранным языкам. Вот. И как мне, опять же, докладывают, вот те дети, которые вот эти курсы проходят, у них явно результаты улучшились. Вот. При этом, конечно, для детей это бесплатно и для их семей. Вот. Поэтому эту систему, я думаю, что мы будем дальше усиливать. Возможности телекоммуникации, вот развитие информационных технологий мы, конечно, должны использовать.
дистанционное образование – это, конечно, не панацея от всех бед, но вот в некоторых вопросах, таких как раз подготовка у хороших специалистов, такая комплексная, да, я считаю, что это для нас, вот особенно для удаленных территорий, для наших удаленных сельских местностей, где объективно у нас качество преподавания тех или иных предметов может быть не очень высоким, как хотелось бы родителям, да, это может быть таким выходом из ситуации. Отдельный вопрос – это Арктика. Мы здесь идем и не только вот в части вот реализации этой системы, о которой я сказал, но и через переподготовку более серьезную преподавателей. Вот институт повышения квалификации учителей, педагогов, они специально вот выезжают группами в районах и учителей специально готовят, чтобы они детей учили все-таки по современному, по новым методикам, чтобы дети уже знали, ну, чтобы учителя знали новые требования и могли на хорошем уровне те или иные предметы до наших детей обучать. Вот эта работа тоже будет продолжаться, будет тоже проводиться. Ну и в целом, конечно же, понятно, что от качества образования зависит качество жизни нашей республики. Вот чем образованнее дети будут выходить из школы, тем больших успехов добьется в будущем республика. И здесь мы вот то направление поддержки образования, которое у нас всегда в республике было в приоритете, мы, конечно, никоим образом не будем ослаблять, будем только усиливать. И через материально-техническую базу. В этом году мы вообще рекордное количество школ должны ввести, так, к концу года. Мне правительство докладывает, чуть ли не 18, так будет. Вот. И школы должны не только вот быть новыми, красивыми, современными, но и качество знаний, которые наши дети там получают, оно тоже должно быть новым, современным и отвечающим требованиям времени. Александр Сергеевич, самым ожидаемым событием этого года, конечно же, это Международные спортивные игры «Дети Азии». Вся республика готовится к этому празднику спорта. Давайте вспомним историю, как все начиналось и как сегодня республика готовится к этим играм. Юрий – один из представителей сборной Якутии, который уже в июне представит республику на 8-х играх «Дети Азии». Юноша всерьез готовится к соревнованиям и рассчитывает, что его команда сможет завоевать золотые медали. Для многих участие в играх – это крупнейшие международные старты в их начинающейся спортивной карьере. Я узнала о «Детях Азии» вот в сентябре и уже хотел там участвовать. Международные игры «Дети Азии» уже стали гордостью Якутии, известны в мире, пожалуй, не меньше, чем алмазы и суровые холода. В 1996 году на стадионе Туймада города Якутска по инициативе первого президента Якутии Михаила Николаева зажегся огонь первых игр «Дети Азии». Более 200 юных спортсменов из 7 стран мира тогда соревновались в 8 дисциплинах. С тех пор каждые 4 года Якутия с нетерпением ждала очередные игры. И с каждыми соревнованиями участников становилось все больше. География расширялась и добавлялись новые виды спорта. В 2019 году впервые проводятся зимние игры «Дети Азии». И впервые игры переезжают из Якутии. Столицей первых зимних игр стал Южно-Сахалинск. А в 2022 году летние игры проводятся во Владивостоке. В 2023 году зимние игры принимает Кузбасс. И, наконец, в 2024 году игры «Дети Азии» возвращаются на родину, в Якутск. Благодаря играм «Дети Азии» в спорт пришло немало молодежи, для которой все эти годы строились и открывались новые спортивные объекты. Это и спортивный комплекс «Дохсун» с скрытым футбольным полем, спортцентр «Мадун» и, конечно же, центр спортивной подготовки «Триумф». В этом году к началу игр будут сданы 2 многофункциональных спортивных зала в Хатасах и в районе Сайсары, а также скалодром на базе спортивного комплекса «Дохсун». Сейчас в республике завершают все запланированные работы по строительству и ремонту. Строители понимают важность задачи и ответственность завершить все работы в срок. В рамках подготовки мы провели ремонтные работы. Ну, как видите, поменяли футбольное поле, поменяли беговую дорожку. И вот в конце февраля по 31 мая будут устанавливать вот эти скалодромы. За 100 дней до старта игр 19 марта у подножия Ленских столбов состоялась традиционная церемония зажжения огня. За эти дни огню предстоит преодолеть все районы республики Саха. Маршрут эстафеты составит 37 тысяч километров. Сейчас факелоносцы пробежали уже половину пути, свыше 20 тысяч километров. Пройдены Хангаласский, Горный, Вилюйский, Верхневилюйский, Нюрбинский, Сунтарский, Мирнинский, Ленский, Анабарский, Оленёкский, Булунский, Жиганский, Устьянский, Алайховский и Нижнеколымский
Колымский районы. На протяжении всей истории игр «Дети Азии» участие в них принимают спортсмены из Казахстана. После сборной Якутии Казахстан выставляет самую большую команду, участвуя во всех спортивных дисциплинах. На предстоящие 8-е игры Казахстан уже сформировал заявку, в которую включены 259 спортсменов. Мы активно участвуем в различных соревнованиях, включая «Дети Азии». Множество наших спортсменов приняло участие в этих играх. Это великолепная площадка. Все наши чемпионы начинали свой путь с этих соревнований. В этом году наши спортсмены также активно готовятся к участию. Команды уже сформированы. С 26 июня по 7 августа Якутск станет спортивной столицей всего азиатского континента. Более 3000 участников из более чем 30 стран мира приедут на гостеприимную землю Лонхо, чтобы подарить всем праздник. Праздник спорта, праздник дружбы, праздник мира. Айсен Сергеевич, так кто все-таки приедет на игры и какова готовность принять их участников? Безусловно, Якутия, все мы соскучились по детям Азии. Помните, было время, когда говорили, что мы каждый год их, каждый раз мы их проводим, пусть в других местах проводят, мы там как-нибудь потом. Но вот в 2016 году крайний раз провели, после этого не проводилось 8 лет, да, и сейчас, по-моему, все уже соскучились, все хотят, и подготовка идет очень тщательная, и вот мы сейчас видели, как идет реконструкция объектов спортивных, как идет строительство новых спортивных объектов. И, конечно же, большая заинтересованность иностранных государств. Несмотря на то, что, к сожалению, вот западные страны и уже через Международный олимпийский комитет бойкотируют ряд соревнований, которые проводятся в нашей стране, международные соревнования, пытаются нас исключить, но это у них не получается и не получится никогда. Сегодня уже подтвердили участие 24 страны на Детях Азии, которые вот у нас пройдут этим летом. Команды готовятся очень серьезно. Вот как раз про Казахстан сейчас шла речь, мы встречались, увидели. Знаете, первая сборная у них едет, как раз лучшие представители. И я, насколько знаю, и в других странах, в других федеральных округах едут очень спортсмены, на которые ставки делаются государством как раз как на тех звезд, которые будут лидерами в тех или иных видах спорта уже в ближайшие десятилетия в мире. Вот, то есть накал спортивной борьбы здесь будет высочайший. 3500 гостей мы ожидаем. Это как раз вот членов спортивной делегации, из них порядка 2600 где-то это спортсмены, остальные это тренеры, руководители делегации, различный другой персонал. Вот. Большая культурная программа будет. В этом году по просьбе Олимпийского совета Азии ряда стран мы игры делаем не в июле-августе, как было раньше, а делаем уже в конце июня, начале июля. Это связано с проведением в этом году Парижской Олимпиады летней. Вот. И Олимпийский совет Азии попросил, и наш Олимпийский комитет России, мы сочли возможным согласиться с этим предложением. Поэтому впервые в истории, как раз в период проведения игр «Дети Азии», у нас пройдет наш главный праздник Ысых Туймады, вот, на который всегда собирается очень много людей. В прошлом году, напомню, 240 000 человек было. Это достояние нашей республики, достояние всей нашей страны. И вот как раз гости со всей Азии смогут также поучаствовать в этом празднике. Уверен, что соревнования пройдут на очень высоком уровне. Новые виды спорта появляются, вот скалодром, который делается. Я, знаете, тоже вначале немножко со скептицизмом к этому отнесся. Ну, что за вид спорта? Наверное, никто не будет участвовать, там пара команд только. Вы знаете, это сегодня по количеству заявок на участие именно в этом виде спорта один из самых популярных видов спорта. Именно по заявкам как раз вот по скалолазанию. Вот. Ну, новое время, новое уже поколение, новые любимые виды спорта. И очень рад, что у нас благодаря вот, Олимпийскому комитету России, благодаря работе наших спортивных функционеров, поддержке вот, со стороны наших друзей в Федерации скалолазания России, такой замечательный объект, реально отвечающий всем требованиям проведения международных соревнований, у нас вот в Дахсуне появился.
Вот. И, конечно же, и другие, вот те два многофункциональных спортивных зала, которые сейчас уже, Хатасах уже построен, уже работает. Хатасы его очень долго ждали. Второй построен, уже практически завершается строительство в Сайсарах на Ильминской. Замечательный тоже зал. После окончания там будут два базовых вида спорта у нас. Это художественная гимнастика и на втором этаже будет бокс. Вот. Тоже, я считаю, очень важно и для Сайсарского округа, да и в целом для Якутска. На ремонт спортивных объектов мы потратили порядка 1 270 000 000 рублей. Вот. Большая помощь нам оказывается со стороны федерального оргкомитета, который Юрий Петрович Трутнев возглавляет. Тоже вот благодаря его настойчивости сейчас выделены средства по линии Министерства высшего образования и науки Российской Федерации на такой, знаете, большой ремонт в общежитиях Северо-Восточного федерального университета. Тоже мы заодно вот как раз и наш университет в части инфраструктуры, в части ремонта общежития тоже серьезно подтянем. В целом я уверен, что вот, мы все якутяне достойно встретим этот праздник. Город Якутск очень серьезно готовится. Там тоже по многим направлениям городские власти у нас самые ответственные, ну, самые главные. Это и благоустройство города, очистка, фасады. Ну и уверен, что вот благодаря нашим общим усилиям мы проведем, как всегда, на самом высоком уровне игры «Дети Азии», которые реально сегодня стали брендом всей нашей страны. Арсений Сергеевич, если я не ошибаюсь, то Казахстан одна из 3 команд, которые ни разу не пропустили игры «Дети Азии». Они этим очень гордятся. Да, буквально на прошлой неделе в Казахстане завершились успешно Дни Якутии в Казахстане. Состоялись ваши встречи с первыми лицами государства, презентация экономических, культурных, спортивных достижений нашей республики. На ваш взгляд, каковы самые важные итоги Дня Якутии в Казахстане и как будет развиваться дальнейшее наше сотрудничество? Казахстан – это очень важное для нашей России государство. Это сосед, с которым мы имеем огромную границу, очень близкие отношения стратегического характера. И несмотря на попытки, опять же, вот западных стран нас каким-то образом разъединить, уверен, что мы должны делать все для того, чтобы вот эти дружеские, братские отношения сохранялись, развивались. И для этого вот как раз отношения добрые между регионами России и Казахстаном, между казахскими регионами и Россией, они должны налаживаться, должны укрепляться. В прошлом году по приглашению президента Казахстана я первый раз побывал в стране уже с таким визитом. Встречались мы тогда впервые с президентом Казахстана Касым-Жомарт Кемелевичем Токаевым. И тогда как раз он попросил, чтобы Якутия здесь в Казахстане презентовала и свою культуру, и свои достижения в экономике, свои инвестпроекты, показала привезла спортсменов для проведения тех или иных там соревнований. Мы отрабатывали, и вот сейчас большая делегация наша выезжала. Конечно же, основное количество у нас было по культурной программе. Мы впервые вывезли вот нашу знаменитую оперу «Нюргун Батур» за границу. И она прошла и в Астане, и в Алматы с оглушительным успехом. Я сам присутствовал в Астане, где были и руководители правительства Казахстана, акимата Астаны, многие предприниматели, деятели культуры Казахстана. И, конечно, все были шокированы, приятно шокированы вот уровнем постановки, истории, которую рассказана через эту оперу, вообще глубиной нашего Олонхо, нашего эпоса. Было представлено театр Олонхо, отдельные представления давал, виртуозы Якутии отдельные концерты давали. Были проведены товарищеские матчи по масс-рестлингу, по вольной борьбе. И вот хочу как раз среди команд, которые готовятся к детям Азии со стороны Казахстана и со стороны наших, и хочу сказать, что даже в масс-рестлинге они нам, ну, знаете, уже близко, да, а по вольной борьбе так казахская сборная с большим счетом победила нашу сборную. Так у меня, как у президента федерации, там были вопросы к нашим тренерам и к министру спорта.
Вот. Крайне был хороший у нас день, посвященный презентации инвестиционного потенциала. И знаете, вот очень хорошо, что у нас не только крупные предприятия там были представлены, и они там со своими партнерами встречались, но и малый бизнес. Большой интерес по ряду направлений казахская сторона высказала. Вот я встречался с президентом, от него тоже прозвучали прямые поручения в адрес своего правительства оказать полное содействие якутскому бизнесу для вхождения на рынок Казахстана в части тех или иных направлений, которые были обговорены на нашей встрече и с президентом Казахстана, и с премьер-министром. Здесь уже работа началась. Вот. Вообще товарооборот Казахстана с Казахстаном у нас за последние годы очень вырос. Совсем недавно это было всего лишь порядка 3 миллионов долларов. Это 18-19 год. Сейчас, вот в прошлом году, в 2022 году мы достигли 80 миллионов долларов, по итогам прошлого года 160 миллионов долларов. И уверен, что это далеко не предел. Будем дальше работать, чтобы товарооборот рос, и росли также, улучшались и культурные, гуманитарные связи между Республикой Казахстан и Якутией, потому что это помогает дружбе между нашими странами, между Россией и Казахстаном. Ну и, конечно же, у Казахстана очень большой интерес к Якутии, к истории народа Саха, к общим нашим корням. И, конечно, вот они и про наш СЭХ очень много слышали, хотят многие приехать. Даже президент сказал, что вот очень хочу, Александр Сергеевич, приехать к вам. Планирую, но вот, к сожалению, вот из-за событий многих, вот, в том числе вот и из-за наводнения, вот в этом году никак не получится, но говорит, я обязательно к вам приеду. Хочу посмотреть Якутию, братский народ, вот ваши праздники. Он сам человек многогранный, очень глубоко энциклопедически образованный, очень много знает про историю тюркских народов, сам большой дипломат. Ну и, конечно, вот его такое, знаете, доброе отношение к Якутии, к ее народу, в целом к нашей стране, оно подкупает, и уверен, что вот такие хорошие отношения между нашими лидерами, между президентами Путиным и Токаевым, они будут способствовать тому, чтобы отношения между нашими странами только крепли. В начале года президент страны подписал указ о мерах социальной поддержки многодетных. У нас в Якутии тоже очень многое делается в этой сфере, и помощь постоянно растет. А что еще появится в соответствии с президентским указом? Конечно же, поддержка многодетных семей – это одна из основ, вот, я считаю, развития в целом нашего российского государства. Многодетные семьи сегодня формируют как раз положительный вектор демографии у нас в Якутии. Мы гордимся тем, что у нас многие семьи многодетные, что количество многодетных семей в Якутии не уменьшается, а только увеличивается. Вот. И особенности в этом году, в год семьи в Российской Федерации, в год детства, который у нас в Якутии проходит, мы должны сделать все, чтобы вот были приняты решения, которые будут способствовать поддержке многодетных семей еще на многие годы вперед. Мы все благодарны президенту за то, что вот появился указ о статусе многодетной семьи, который, наконец-то вот определил уже на уровне государства ее статус. Появились новые меры поддержки, и у нас в республике эти меры тоже будут все практически реализованы. Большинство уже было реализовано ранее, так, но сейчас у нас несколько вопросов правительство после моего поручения отрабатывает, и буквально в ближайшие дни после окончательного согласования я должен принять базовые решения. Что они будут включать? Во-первых, мы будем вводить льготы по коммунальным услугам для многодетных семей. Причем они будут значительные. Так, несмотря на то, что вот мы значительную часть коммунальных услуг по всей республике субсидируем, да, но для многодетных семей мы нашли все-таки возможность принять еще отдельное решение. Так, и окончательно вот суммы и так далее, вот после окончательного согласования они уже будут определены. И еще раз хочу сказать, что это будет значительная скидка по коммунальным услугам. Далее, принципиально уже принято решение, оно прозвучит тоже в указах, о том, что дети из многодетных семей по всей республике, вне зависимости от класса, так, будут обеспечиваться горячим питанием в школах. Сейчас у нас по всей стране с 1 по 4 класс бесплатно, сейчас у нас будут все дети из многодетных семей по 11 класс будут обеспечиваться бесплатным горячим питанием в школу.
Вот. Далее мы будем рекомендовать, чтобы был сделан бесплатный проезд для многодетных семей в общественном транспорте в городах и селах нашей республики. Вот. Тоже я считаю, что важный, нужный шаг для того, чтобы муниципалитеты тоже какие-то решения в поддержку многодетных семей приняли. Мы также приняли уже, вот в моем послании в декабре прошлого года это прозвучало, и сейчас уже принято решение и по карте юного жителя, которая будет касаться детей, так не только из многодетных семей, так для того, чтобы по аналогу Пушкинской карты российской они могли посещать уже учреждения культуры у нас внутри республики. Так. Будет реализован проект по выделению сертификатов 50 тысяч рублей детям из многодетных семей, которые оканчивают школу и идут в профколледж, для того, чтобы они могли получить среднее профессиональное образование в том колледже, которым хотят, и как раз государство им 50 тысяч рублей будет компенсировать. Вот. Это нужно для того, чтобы дети могли получить как раз дефицитные такие специальности, хорошо трудоустроиться. Тем более сейчас, знаете, востребованность рабочих высококвалифицированных, она растет с каждым днем, так же, как и их заработная плата. Будет ряд других мер, в том числе я уже сегодня отвечал юной телезрительнице по уже эксперименту по трудоустройству детей. В первую очередь, конечно, эта программа будет направлена на детей из многодетных семей. Вот. В общем, я считаю, что мы в республике максимально будем все делать для того, чтобы, еще раз хочу сказать, количество многодетных семей у нас не уменьшалось, а увеличилось, и детей у нас с каждым годом все-таки становилось больше. Потому что история миллионного жителя Якутии – это вдохновляющая история. Мы, конечно, должны делать все, чтобы все-таки людей у нас, жителей в республике, становилось больше. Ну что ж, диспетчеры колл-центра продолжают принимать звонки. На линии еще один. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Ага. Здравствуйте, Айсен Сергеевич. Я Львова Лена Анатольевна из села Жиганск. У нас строится спортивный зал к юбилею Романа Михайловича Дмитриева. Скажите, пожалуйста, закончится ли в этом году? И есть предложение от населения назвать спортивный зал именем нашего легендарного олимпийского чемпиона. Спасибо. Спасибо. В этом году мы все знаем, что юбилей 75 лет рождения нашего великого борца, первого нашего олимпийского чемпиона с народа Саха Романа Дмитриева. И на его родине в Жиганске было принято решение построить современный спортивный зал, многофункциональный комплекс. Причем значительную часть средств выделено было решением правительственной комиссии, опять же, во главе с Юрием Петровичем Трутневым, за счет средств, выделенных на арктические территории Российской Федерации. Это единственный случай, когда нам деньги дали из дальневосточных средств, да, а дали как раз арктической субсидии. Вот. Именно в том числе, наверное, как раз в знак уважения к памяти великого нашего спортсмена, великого человека. И спортзал, я когда крайний раз в Жиганске был, заезжал, смотрел, стройка идет, в принципе, стройготовность неплохая. Там осталось еще провести конкурсы по оборудованию. Уверен, что все в сроки будут, закупочные процедуры проведены, строительные работы будут закончены, благоустройство сделано. Ну и мы планируем, что в этом году этот спортзал уже должен принять уже серьезный республиканский турнир по вольной борьбе в памяти Романа Михайловича Дмитриева. Вот. А то, что зрительница предлагает, я полностью поддерживаю, конечно же, этот спортзал. Что имя, кроме имени Романа Михайловича, может быть, этому спортивному центру присвоено? Но вообще в Жиганске в этом году очень хороший год. У них и сейчас уже практически завершается строительство этнокультурного центра крупного. Я думал, уже весной ведут, но решили там не гнать, а еще и благоустройство рядом все сделать красиво, и уже летом он будет введен. Да. Дома строятся многоквартирные. В целом поселок преображается, и у нас есть там планы. С главой района Сорокина мы тоже обсуждали несколько раз и по обустройству набережной, которую они хотят называть именем нашего первого президента Михаила Николаева. Так.
жизнь которого тоже с Жиганским районом и с Жиганском очень так тесно связана. Поэтому я уверен, что вот Жиганский район, так же как и другие наши арктические районы, тоже будут активно развиваться. Айсен Сергеевич, среди обращений, поступивших нам на эфир, есть обращение от молодого специалиста Эльга Уголь. Давайте посмотрим. Добрый вечер, Айсен Сергеевич. Меня зовут Игнатьев Максим. Работаю на должности инженер по буроразрывным работам угледобывающей компании «Эльга Уголь». Устроился я сюда по программе «Местные кадры в промышленность». Многие мои знакомые здесь работают на должностях водитель, машинист экскаватора, диспетчер, горный инженер. Многие мои знакомые из Якутии тоже хотели бы сюда устроиться, потому что здесь высокая заработная плата, хорошие условия труда и отдыха. Спасибо вам за такую возможность. Айсен Сергеевич, как дальше будет развиваться эльгинское месторождение, каковы его перспективы? Эльгинский проект – это уникальный проект. Это реально проект мирового масштаба, проект, который сегодня уже вот вывел нашу республику на 3-е место в стране по добыче угля. В ближайшие годы мы точно будем с помощью этого проекта уже вторыми. И я помню, вот в 2018 году проект был практически на грани закрытия. Добывалось там около 2-3 миллионов тонн угля всего лишь так. Были проблемы по технике, по работе железной дороги, которая была тогда построена с Эльги до Бама. И вот благодаря появлению новых акционеров, их правильной политики, сегодня проект уже стал одним из крупнейших у нас в стране. В скором времени станет крупнейшим. Более того, предполагается, что это будет крупнейший вот угольный проект мира, так, по добыче в одном месте. Сегодня уже построены угольные перерабатывающие фабрики, которые уже могут перерабатывать 28 миллионов тонн угля, продукты выдавать. Построена, реконструирована железная дорога, которая сегодня вывозит свыше 20 миллионов тонн уже угля, так, по КБАМу. Более того, акционерами принято, и сегодня идет активнейшая стройка железной дороги от Эльгинское месторождение напрямую на побережье Охотского моря, в порт Чумикан, где строится также крупный глубоководный порт, который будет способен принимать, отгружать до 50 миллионов тонн продукции. Потому что цель, которую ставит компания «Эльга Уголь», это 50 миллионов тонн продукции. Конечно же, сегодня на месте вот этих плохоньких таких вахтовых поселков возникли замечательные уже городки, где работает трудящиеся. Построен аэропорт, введен в кратчайшие сроки, так, который принимает самолеты класса уже Boeing 737. Хорошие условия труда, вот я с Максимом согласен, и хорошая заработная плата, хорошее уже налоговое отчисление, бюджет района Нерюнгринска, бюджет Республики Саха-Якутия, в том числе вот благодаря появлению 2 проектов, проекта Эльги и проекта Колмара, сегодня впервые в истории бюджет Нерюнгринского района стал у нас уже бездотационным. Это тоже серьезное, знаете, такое достижение в целом нашей республики. У нас раньше всегда бездотационный был Ленский район и Мирнинский район. Так? Сейчас вот добавился Нерюнгринский. Это вот благодаря вот появлению этих компаний. И еще раз говорю, очень серьезные отчисления уже идут в наш бюджет. Но более того, вот, акционеры Эльги Угля люди очень ответственные, социально ответственные. И вот здесь под Якутском, в районе Жатая, строится крупнейший образовательный комплекс. Стоимость вкладываемых акционерами средств из личных средств составит около 20 миллиардов рублей. Центр заработает в 2026 году. Но и сейчас мы уже видим, как активно там стройка идет. Так? И это будет крупнейший объект. Там, мне говорят, что чуть ли не 60 тысяч квадратных метров будет площадь всех зданий составлять. Там будут дома для преподавателей, школа, спортзалы, красивейшие, современнейшие аудитории. Ну, школа будущего. Это реально будет там построено. И, конечно же, вот радует то, что вот вторым после Иркутска в стране вот эта школа строится акционерами. Вот. И уверен, этот проект будет развиваться дальше. Многие в него не верили,
Не то, что у нас в республике, в целом в стране не верили, так и многие высказывали свой скепсис, но сейчас вот время показало, что, как говорится, желание, правильная, эффективная работа, вот устремленность в будущее, она дает хороший результат. И я рад, что многие якутяне сегодня работают. Заключено у нас соглашение с Эльгой Углем по подготовке кадров. Они вообще заинтересованы, говорят: Александр Сергеевич, давайте нам 1000, давайте 2, давайте 3000, 4000, мы всех возьмем. Главное, чтобы они были подготовлены, имели соответствующую квалификацию для работы на таких предприятиях, на том транспорте, который у нас работает, на той технике, которая у нас эксплуатируется. Сегодня уже около 10 тысяч человек работает, а в ближайшие годы, вот если планы у них будут реализовываться, у них потребность 20 тысяч человек. Вот. И, конечно же, вот, я считаю, что нам, якутянам, нашему молодому поколению, да, конечно, вот на такие проекты надо идти и реально вот быть, не просто зарабатывать, да, но и быть участниками реализации крупнейших проектов, которые точно войдут уже в историю. Александр Сергеевич, спасибо за ответ. В ходе послания Федеральному собранию президент России Владимир Путин предложил запустить новый национальный проект «Молодежь России». Вот мы к нему готовы? Вся страна к нему готова. И мы рады, что одним из 5 новых проектов национальных, которые запущены президентом, стал проект, именно посвященный молодежи. Вы знаете, очень много дискуссий по этому поводу идут, так, но шло так, но время сейчас показало, что если мы не будем заниматься целенаправленно работой с молодежью, его воспитанием, в том числе патриотическим воспитанием, да, то это сделают другие силы, которые далеко не лояльны нашему государству, а наоборот, я бы даже сказал, враждебны нашему государству. И многие проблемы, которые сегодня испытывает как раз наша страна, они возникли из-за того, что многие годы вот вопросы патриотического воспитания, вопросы работы с молодежью, они где-то были в загоне. Вот. И сейчас, слава богу, это все изменено. Вот появляется в том числе и национальный проект для работы с молодежью, для развития молодежи, для поддержки молодежи. И у нас в республике уже работа началась. Вот буквально на днях, например, начал работать Центр воин. Так, в стране их пока чуть более десятка работает, так, и вот сейчас в этом году тоже около 10 будет открыто, в том числе у нас вот в республике Саха-Якутия он уже открыт. Порядка 600 детей в год пока вот будут проходить через него, планируем его работу еще усилить. Это центр, в котором дети могут, наши школьники, молодежь смогут получать и начальное военное образование, патриотическое будут проходить образование, будут получать новые навыки в работе по востребованным различным специальностям, в том числе и военно-технического назначения. Вот. И я считаю, что здесь тоже делать вид, что все вот у нас вокруг замечательно, тоже нельзя. Вот. Знаете, мы вступаем в эпоху, когда реально надо за будущее нашей страны бороться. И вот наши сегодня доблестные бойцы сражаются за будущее нашей страны. И надо готовить и наше молодое поколение в духе патриотизма. Вот. Для того, чтобы они знали, как, если понадобится, защищать свою страну. Вот. И вот появление таких центров, других направлений, военно-патриотического воспитания, патриотического воспитания, оно крайне нужно, и мы это направление будем поддерживать. Уверен, здесь общество наше едино, оно поддерживает эти проекты, которые сегодня инициированы президентом. При этом, конечно, я не говорю, что у нас там все должно быть вокруг военного, патриотического воспитания. Есть и другие направления, которые тоже востребованы. Например, вот наш молодежный фестиваль «Мусустар», он прекрасно ложится в канву нового проекта национального президента, потому что там по самым разным направлениям, начиная от креативных индустрий, заканчивая теми или иными видами спорта, как раз наш молодежный фестиваль объединяет молодежь, находит новые таланты, помогает им себя развить, овладеть новыми компетенциями, в том числе работая вот вместе с выдающимися представителями тех или иных направлений у нас в стране, и себя уже потом заявлять и на республиканском, и на российском уровне. Поэтому это хорошая такая у нас интересная история получилась, успеха по фестивалю «Мусустар», мы его тоже будем дальше продолжать.
Арсений Сергеевич, все вопросы, которые поступают на чат-бот, мы транслируем на наших экранах, где вы можете их видеть. Давайте я зачитаю один из них. Этот вопрос я не могу не зачитать. Вот в какой зоопарк собираются продавать наших медвежат-близняшек, а может быть не будем отдавать, подпись Ариша. Ну, скорее всего, она имеет новорожденных в виду наших. Во-первых, мы ни Вилюя, ни Яну продавать никуда не собираемся. Так, вообще, как мне руководители зоопарка рассказали, что это можно делать года через 2 и самое ранее через год, так, поэтому они пока у нас будут оставаться. При этом сейчас уже ученые изучают, вот как раз, если они в какой-то другой зоопарк поедут, переедут потом так в рамках обмена, то в какой зоопарк их перевести. Там же надо, чтобы в дальнейшем они уже размножались, потомство так давали, да, и чтобы вот как раз вот скрещивание близкородственных не получилось в тех или иных зоопарках. То есть такая серьезная научная работа, ее сейчас ведут, но заявок много. Заявок от многих зоопарков российских уже поступило много по как раз по белым медведям. Это же редкость большая, так, сам по себе белый медведь. Но еще раз говорю, что мы уверены, что вот Вилю и Яна в любом случае станут украшением зоопарков, ну а пока они остаются с нами. Есть еще один интересный вопрос. За несколько лет в Якутии приняты масштабные меры по поддержке традиционной культуры. Повлияло ли это на развитие народного творчества? Вы знаете, повлияло. Я немножко тоже сам со скепсисом относился в начале, да, когда вот меня убедили, что нужно вводить, кроме мер таких общего характера, и также, например, вот именные стипендии, Аланхасу, там, исполнителям Сохая, кузнецам, и вот с этого года, например, вот мастерам народным. Но мы сегодня видим, что реально их количество за эти годы увеличилось более чем на 30%. Вот, появился интерес, и много молодых мастеров появилось. Я вот сейчас, знаете, вижу, я с удовольствием посещаю выставки и народных мастеров, и кузнецов наших. На эсэхах всегда встречаюсь и с исполнителями Оланхо, с исполнителями Асоха. Вижу, что становится очень много молодых. Вот. И это как раз показатель того, что наши вот именно народные, исконно народные традиции, наше достояние нашей национальной культуры, оно не исчезнет. Оно, наоборот, сегодня, знаете, такой период ренессанса, возрождения. И мы свою культуру уже не только у себя в республике, но и вот по всей стране, в мире уже активно показываем. Это уже достояние человечества. Вот этим надо гордиться. И уверен, что мы и дальше будем делать все, чтобы поддерживать нашу культуру национальную, наших народных мастеров. Тот же, вот еще раз повторюсь, артистический наш центр эпоса и искусства, это как раз вот для того, чтобы в том числе и наши народные традиции культурные не исчезали, а дальше развивались и крепли, и уже выходили на мировой уровень. Спасибо, Арсений Сергеевич. Сейчас я хочу передать слово Марфирине Алексеевой, подвести итоги работы колл-центра и чат-бота. Прямая линия очень насыщена по заданным вопросам, обозначенным проблемам, охвату и географии. По информации Центра управления регионом поступило 1375 вопросов. На все вопросы обязательно будут направлены ответы. Во время эфира уже было направлено более 250 ответов. Спасибо всем активным гражданам. И, Арсений Сергеевич, я предлагаю взять последний сегодня телефонный звонок. Добрый вечер. Алло. Да, скажите. Истевин вопрос күн берехден сөп эхиллагат эрьян келлигит. Арсений Сергеевич, икрекеһеннен. Здорово. Каңа кулугун ачыта олоктоого район советин председателин Солбуячита Борис Петрович Протадяхнов генкиздин. Бу кибит Саха Республикасынын табастаки президента. Бу каңалаштар бир самый эффектив кибит Михаил Ефимович Николаев атынан проспект бар болла, онда яхулха макталбын пердерин. Мақтал, Борис Петрович. Республика бастаки президент атынан проспект которым микрорайон
Kini tulasa uki hebit kurduk. Min sanabar barawa kustula orion bolostar jihanibin. Vastavla Sergeyevich, menye habib вопрос делебин. Çok tutumlara kültürleri iki mikrorayonla onna ağla ruhun donun Sergey'ten asıttan Beyaha barga maktabıtın tedden. Veya ikişileri onna çegen bir oraya bakarabın. Maktab. Мақта болын, Борис Петрович, мақта болын Хангалас. Ütümәні жонугар. Вопрос прозвучал по проспекту Михаила Ефимовича Николаева, который раньше носил название Автодорожной улицы. Знаете, когда я принимал решение о рекомендации руководству города Якутска, городской думе о переименовании, было достаточно много, знаете, споров тоже, да. Мы говорим, ну, автодорожная же улица, она вот не очень ухоженная пока, там много разных производственных объектов. Может быть, мы другую улицу назовем, там назывались конкретные адреса. Вот. Но вот это решение, оно с чем обусловлено? Михаил Ефимович всегда был человеком, который устремлен в будущее. Вот. До самой его смерти меня его поражала, вот знаете, вот его молодость, его ума. Он никогда не говорил особо там о прошлом. Вот. А да и о настоящем он так не особо много разговаривал со мной. Он всегда говорил о будущем. И его мысли, они, конечно, были всегда очень интересны. Можно было с ним не соглашаться, спорить так, но в целом все его мысли были о будущем, светлом будущем нашей Якутии и ее народа. И вот этот проспект, который сегодня назван его именем, это новая ось развития города Якутска. Сегодня уже очевидно, что Якутск будет развиваться, ну, вот его вот центральная часть, скажем так, именно в южном направлении, где наиболее сегодня хорошие объекты многоэтажного строительства, социальных объектов, красивых новых общественных пространств будут появляться. Вот тоже территория, вот, ну, по-старому назову Радиополя или Онхланда, да, она же будет в скором времени уже застраиваться. И там у нас появится новый межвузовский кампус. Я уверен, что мы его построим так, с очень красивой архитектурой. Будет построен кинопавильон, о котором мы сегодня говорили. Во главе, вот это, в самом начале этого проспекта будет стоять артистский центр эпоса и искусств. Так, само по себе тоже очень красивое здание будет, когда его достроят в течение года. Далее будут появляться новые уже жилые кварталы, так, будут примыкать там звездный квартал, который сегодня там строится. Есть другие проекты, связанные с застройкой территории, которые сегодня, ну, носят пока, может быть, непрезентабельный характер, но я же знаю, какие проекты будут реализованы, каким участкам уже есть большой интерес у крупных строительных компаний. И, конечно же, все будут понимать, что на проспекте Михаила Ефимовича Николаева надо строить красиво. Ну а если вот дальше эту ось продолжить, мы в скором времени уже вот Покровский тракт, он уже сегодня расширяется, так, активное расширение идет. Мы уже будем выходить в этом году уже на проект начала строительства Высшей школы музыки. Вот мы 27 апреля, в День Республики, могу это анонсировать, да, послезавтра будем забивать первую сваю под новое здание Высшей школы музыки с интернатом. Современное красивое здание будет построено. Как раз детище Михаила Ефимовича Николаева получит достойный такой, знаете, объект, который будет многие уже десятилетия выпускать замечательных артистов, замечательных музыкантов. И это как раз будущее, в том числе нашей якутской культуры. Поэтому я уверен, что вот проспект Михаила Ефимовича Николаева уже на наших глазах в ближайшие годы станет такой осью инновационного, современного развития города Якутска, столицы нашей республики. Александр Сергеевич, наш эфир подходит к концу. Мы в прямом эфире отработали ровно 3 часа. За время эфира поступило более 1000 вопросов. Ну и, как всегда, по традиции, в конце блиц-опрос. Александр Сергеевич, вы много делаете для многодетных семей, хорошо понимаете их специфику. Откуда? Ну, здесь очень просто. Я сам вырос в многодетной семье, так, нас 4, и, конечно же, я хорошо знаю и проблемы, которые есть в многодетных семьях, но зато я прекрасно понимаю вот достоинство многодетных семей, так, и их силу. Поэтому, вот, наверное, оттуда у меня очень такое
близкое отношение к многодетным семьям. В Якутске открыли уникальный центр высокоточной стрельбы, а вы хорошо стреляете? Да, вот сегодня как раз ролик показывали. Это на самом деле уникальный центр. Такого центра в стране нету. И сегодня большой интерес со стороны многих воинских частей, частей специального назначения по подготовке здесь своих снайперов. Ну и, конечно же, стреляем, так. Для обычного человека я стреляю, наверное, хорошо. Я вот на километр 400 попадаю. Вот. Но сказать, что я там великий профессионал, конечно, нет. Да. Есть вот наши ребята победители, 2 километра стреляли. Так вот наш победитель по дневной стрельбе. Больше всех удивил, конечно, парень, вот, Егор Прокопьев, который пришел и с карабина «Тигр» охотничьего с простым прицелом по 4 барнаульским патроном на километр с первого выстрела попал. Так? Тоже все были поражены, большие специалисты по снайпингу, которые приехали на это соревнование. Ну и вообще сейчас, как, кстати говоря, вот вспомнил, с сегодняшнего дня же уже охота началась, так, весенняя, с подсадной уткой. Так, хочу, чтобы охотничий сезон у мужчин у всех прошел и у нас в Якутии успешно. Правда, сегодня там был какой-то инцидент, я уже просил и нашу охрану природы, чтобы, если есть нарушение, наказать, но все-таки, чтобы людей-то с самого начала сезона тоже сильно не кошмарили. Так? И если, там есть нарушение с нарезным оружием, это понятно, а вот то, что там чуть раньше приехали, просто сидели, что в этом такого? Так? Здесь надо, наверное, понимание все-таки к специфике нашей республики находить, там на охотничьи эти угодья еще доехать надо. Так? Многие там сутками едут, чтобы просто несколько дней на этом озере посидеть, поохотиться, пообщаться с природой, набраться сил и вернуться к себе сюда домой. Всю зиму ждали, да? Конечно, все ждали. Александр Сергеевич, раньше вы активно участвовали на субботниках, а сейчас? Я сейчас тоже участвую, да, и вот надеюсь, что вот мы тоже примем активное участие в субботниках, как раз, тем более в этом году, когда мы все готовимся к играм «Дети Азии», нам надо всем в субботниках участвовать. Я призываю к этому всех жителей города Якутска, гостей, максимально помочь сделать наш город лучше. Можете ли вы о чем-то говорить часами? О нашей Якутии я готов и сутками рассказывать, убеждать людей, так помочь республике, делать для нее больше. Александр Сергеевич, какое домашнее обращение к вам, кроме имени, вызывает у вас самые теплые чувства? Папа. Ну что ж, благодарим всех жителей за активное участие в сегодняшнем эфире, за активность и равнодушие. Ну а вам, Александр Сергеевич, спасибо за открытость и искренность. Поздравляем всех якутян с праздником, вас тоже. Күнді көрәшілер бейді сұрақпеттен мақтана бұд, эфирға көқті күтті теген, Александр Сергеевич сұрақтан мақтал, әпеттерге теген, манан бейі бері бейтен темік түйбет, бейі телеканалы бұтын күтті бірге болын, кәлін ер бірағыныңнан кәрсеу қадері.